Сбер теговешь мау, ах цунх тег херу цунх гражданин херу ах, это общество комар пойдян херуи, и цасовьёл и цанахен цагейт гер чумшцелил ваш, и риш нунч цасовьё юшё цумш, со ёч и цачуенш, ез машинш, малрох, ока камри хвах штег гвац, вэца мяли камри, и мечта, ю ахуду киума датстик верчай, и камри ятча, и цанахен, цуншен даж юшат, цанахен гейт нахен хала ушун со элдуца, ца юш дот со хум штях долил, штуй, бери дешита, акса камхер дукуй. بس أنا لوجيت كنا تسوي عاش واتور ما وات لوجيت أخير قوق هي خديش هذه شيء تسوي أدى تخير ما يتبرهن شيء ناخر يو ناخر يو حو ناخر يو دريزا إرتشون إردو كوارت بوشول تلقى دقو وريان شمخل شانس أوضو شون أتخل شون ثانية يا هو غاتخ كوارت بوشول ما سيدخل خارج يستخلش اسم الير سودين مالو دوش دو تسكا تيروا او دوش دوش ولا تعاشي ايكجوت ايبريكجو قاتلت ديش ну и ця дюнда ця профессия компьютерная информатика ця профессия амера подрабатывать бёрстаги карьера после 40 بيقولوا شيء انه ماشي خيار كاريرا اشتعملت قديش والله هيك قديش دور داتهم если одежду шла, ты про все это забудь, карьера начнется после 40. Учись, дешево, дешь, дящин. Самые дорогие медицинские и ешуаца, нюцер хуотервацерсик, потому что и Ничего логачуаца. чьенца интересуешь и дешер цахала, и чего холдишер дуй, особенно свой малый, первый год дуй. أسأل سون لا مديش حين دقو قبل سيخة ملوك تعشي شو خانيوها وإلى юридический или медицинский очень наушуй всегда говорили так с юридический сон объяснить так но медицинский сон Примеры, Шариф. Например, сура 6, аят 146. Мы запретили им сало коров и овец, кроме того, что находится на спинном хребте и аль-хавая. В смысле хавая? Ты знаешь, что означает хавая? Не думаю. Давайте возьмем это слово из оригинальной версии Корана, уберем из него все добавления и разберем его так, будто там не хватает точки или же они добавлены по ошибке. Поставим точку под буквой «ха» и получится «аль-джавая». «Аль-джавая» – сирийское слово, означающее «внутренности». Теперь давайте возьмем это слово и вернем его обратно в предложение. На спинном хребте и внутренностях. Теперь это предложение понятно на арабском. Конечно, если вы поищете это слово в арабских словарях, вы найдете сотни толкований и значений, что предсказуемо. Но давайте подумаем, что все эти интерпретации действительно значат. Тысячи объяснений странных слов в Коране, которые вы найдете в исламских книгах, есть не что иное, как работа воображения. Они просто пытаются найти значение, которое подходило бы по смыслу в предложении. Другой пример – 19:24, где говорится о рождении Христа. Он воззвал к ней из-под нее. «Не печалься, Господь твой создал под тобой саррия», то есть саррия. Слово «саррия» в арабском означает «река». Но это бессмыслица, если вы поставите здесь значение «река». Кто-то попытался подобрать другое значение для этого слова, так, чтобы оно подходило по смыслу. Так, кто-то сказал, что «саррия» может также означать «щедрый». Кто щедрый, Иисус, что ли? Это слово, как и в других случаях, бессмысленно в предложении. Но у него есть сирийское значение. Слово «саррия» в сирийском означает «законнорожденный». Теперь предложение имеет смысл. Марии было сказано: «Не печалься, Господь твой создал под тобой законнорожденного». То есть не печалься, ведь ты родишь меня, Христа, не от связи с мужчиной. То есть я, Иисус, законнорожденный. Законнорожденный, не щедрый и не река. Сура 12, аят 88. Войдя к нему, они сказали: «О повелитель, нас и наш род поразила беда. Мы прибыли с товаром музджа». Музджа? Что еще за музджа? Слово, у которого нет значения в арабском.
Некоторые говорят, что это слово может означать низкого качества, но оно же тогда не подходит по смыслу. То есть это значит, они пошли к королю, сказали ему: «У нас есть товар низкого качества, поэтому дай нам денег». Нелогично. Поэтому мы опять уберем из слова все дополнения, вернемся к его первоначальной версии, переставим точки и посмотрим, какое значение может получиться теперь. И получится марджия. Марджия – сирийское слово. Его значение новый или свежий. Так предложение приобретает здравый смысл. И когда они зашли, они сказали: «О повелитель, нас и наш народ поразила беда. Мы прибыли с товаром свежим. Так дай же нам немного денег». Если мы возьмемся разбирать все сирийские слова в Коране, то это займет нас надолго. Написано множество книг на тему сирийской лексики в Коране. Имена всех религиозных личностей в Коране записаны в сирийской форме, как то Исмаил, Соломон, Исхак, Иаков, Захария, Мария, Ной и так далее. Произношение этих имен в Коране сирийское. И не только имена, но даже религиозные термины в Коране в большинстве своем сирийские. Среди них есть слова, которые люди думают являются исключительно исламскими, как то аят, кафир, салат, нафс, аль-джанна, ас-сайят. Даже когда Коран называет христиан Насара, нет ни одного другого языка, в котором христиане назывались бы Насара, кроме сирийского. И, конечно же, в Коране есть слова, не имеющие значения ни в арабском, ни в любом другом языке, ни даже если попытаться найти исконное значение перестановкой точек. Например, слово «каутар», которым названа целая сура в Коране. Никто не знает, что оно означает, поэтому, как всегда, бытуют сотни интерпретаций. Есть те, кто говорят, что оно означает «добыча». Другие говорят, мол, это добро, благо. Аль-Куртуби дал 7 разных значений для этого слова. Ибн ан-Накиб дал 26 разных значений для того же самого слова. Такое большое количество значений и интерпретаций для большинства терминов Корана само по себе является доказательством того, что никто на самом деле не знает их значения. Другой пример. 8031. И фрукты, и абба. Что за абба? У него нет значения. Или, например, 1175. Поистине Ибрагим был выдержанным, ауах и кающимся. Ауах. Что значит ауах? И, как всегда, сотни толкований. Некоторые интерпретируют это так, мол, он часто говорил «ах» от страха перед Господом. Некоторые говорят, что Аллах – это милосердный, а другие, что он вел к хорошему. Но заметьте, никто на самом деле не знает, что это значит. И, как всегда, подбирается самое хорошее значение. Почему? Потому что речь идет об Аврааме, и поэтому значение должно быть хорошим. Но если бы там было поистине фараон Аллах, тогда бы было бы по-другому. Они бы сказали, что Аллах используется иногда как жестокий, а иногда как нечестивый, или деспотичный. Или, к примеру, 2663, где говорится: «Тогда мы внушили Мусе: ударь своим посохом по морю. Оно разверзлось, и каждая часть его стала подобна огромному туд». А туд, то есть туд. Кто-то сказал, что это может означать гора. Ну правильно, он сказал, что Муса разделил море, и каждая его часть была подобна горе. Логично. Они угадали правильное значение слова, которое изначально было написано с ошибкой. Изначально предполагалось «аттур», а не «аттуд». «Ра» перепутали с «даль» и записали с ошибкой. И доказательство тому, что слово «туд» больше нигде не упоминается в Коране, а слово «тур» повторяется аж 10 раз. И притом каждый раз в том же смысле, что и в первом предложении, то есть «гора». It's 106 miles to Chicago. We got a full tank of gas, half a pack of cigarettes. It's dark, and we're wearing sunglasses. Копирование Корана из неарабских источников привело к большому количеству ошибок. И не только в том смысле, что значения стали неправильными, а слова с опечатками, но это повлияло даже на сам синтаксис аятов. В Коране много предложений, не имеющих смысла, потому что сам порядок их неправильный. Например, 60:11. «Если что-то от ваших жен ушло к неверным». То есть, в смысле, если что-то от ваших жен ушло к неверным. Просто попробуйте самостоятельно понять, что они хотели этим сказать. У вас не получится, предложение синтаксически неверное. И, как всегда, сотни толкований. Большинство говорит, что это означает побег. То есть, если ваши жены сбежали от вас к неверным.
В действительности же это выдуманная трактовка. И даже если представить, что это действительно означает побег, хорошо, почему бы им просто не написать, если ваши жены не сбежали от вас? Или если ваши жены сбежали от вас и ушли к неверным? Простое, доступное предложение, которое не вызывает необходимости писать сотни комментариев на него. 24:61. Не будет грехом для слепого, не будет грехом для хромого, не будет грехом для больного и для вас самих, если вы будете есть в ваших домах. То есть неважно, слепой ты, больной ты, да и любой другой из вас, вам дозволено есть в своих домах. Я не понимаю, то есть вы хотите сказать, что тот, кто создал Вселенную и запустил историю со всеми войнами и замесами, сделал это только для того, чтобы потом не спаслать книгу, в которой говорится: «Народ, вы можете есть дома». В этом предложении нет никакой необходимости. И в том же аяте говорится: «Или в тех домах, ключи которых в вашем распоряжении». То есть, если я украду ключи от чьего-либо дома, то я могу спокойно прийти туда и поесть. Все, народ, не переживайте, Бог в своих аятах дал наставление, можете есть и поодиночке, и вместе. Мне интересно, а бывает как-то по-другому? Всего одно предложение уже содержит в себе столько бессмыслицы. Кроме того, оно в целом не несет в себе никакой пользы, в нем нет никакой мудрости. Если убрать его из Корана, то общий смысл от этого не поменяется, и те, кто его не прочитают, ничего не потеряют. В Коране есть аяты, в которых написано: «Мы не отправляли посланников, кроме тех, которые говорили на языке своего народа, чтобы они давали им разъяснения». Но ведь аят противоречит действительности. Мухаммад сам не понимал значения многих слов в Коране, которые считаются написанными на арабском, на языке его народа, который он должен был им разъяснять. Ат-Табари передает от Аиши, что у Мухаммада, за редким исключением, была привычка не объяснять большинство неспосылаемых аятов, потому что очевидно, что это ясные аяты, не требующие объяснения. И это правда, потому что если бы Мухаммад действительно объяснял Коран народу, к которому был послан, не было бы многих тысяч тафсиров, количество которых постоянно увеличивается с каждым новым шейхом. Тогда у нас просто был бы один Коран, который понятен для всех. И даже если к нему все равно нужен был бы тафсир, это был всего лишь один единственный – тафсир Мухаммада. Что было бы логично, потому что это его главная миссия как пророка – объяснять людям откровения. И теперь вы скажете, что Коран был ниспослан на языке народа, которому он был адресован, а народ, в свою очередь, не понимал его, а в самой книге содержатся слова, которые даже не арабские и не имеют смысла. И если вы не спошлете книгу, слова, которые непонятны ни тому, кому она была ниспослана, ни тем, для кого она была ниспослана, а также тем, кто спустя 1400 лет спорит о ее смысле, когда существует тысячи тафсиров и различий в толковании, зачем вы ее тогда посылаете? Поэтому почти невозможно переводить Коран на другие языки. Не потому, что Коран мог быть написан только на арабском, или арабский это лучший из языков, или потому, что арабский любимый язык Бога. Нет, просто потому, что в Коране слова непонятные. Ни на арабском, ни на любом другом языке. Поэтому понятно, что вы не переведете его. هل يمكن ترجمة القرآن باللغة الإنجليزية؟ لا، لا يجوز أبدا. Вы даже не сможете перевести само слово «Коран». Вот вопрос для вас. Вы на самом деле знаете, что значит Коран? Вы даже не понимаете название книги, ради которой готовы умереть. И если вы попробуете поискать значение, то, о неожиданность, снова сотни интерпретаций. И все потому, что Коран не арабское слово, а сирийское. Его исток – слово «Курьян», сирийское значение которого – христианская книга литургии. Вы не спрашивали себя, почему Коран упоминает Иисуса 36 раз, а Мухаммада всего 4? 36 раз в Коране говорится о Христе и его жизни, и всего 4 раза упоминается Мухаммад. Как будто книга была ниспослана для Иисуса. И даже эти 4 раза, когда упоминается имя Мухаммад, оно может относиться ко Христу, если вы возьмете значение слова «Мухаммад» в качестве прилагательного, а не как имя собственное. Доказательство тому, что когда Мухаммада в единственный раз в Коране упоминают как последнего пророка, они не используют имя Мухаммад, они называют его Ахмад. Конечно же, шейхи скажут, что речь идет об одном и том же, и Мухаммад и Ахмад являются синонимами. Однако в таком случае не было написано его имя Ахмад. Было бы просто написано «Он хвалимый человек, человек великий». Но там написано «Его зовут Ахмад». О нем говорят, используя имя собственное. Коран совершенен во всем, кроме этого единственного аята. В одном аяте говорится: «Мухаммад не отец кого-либо из ваших мужей». И это относится ко Христу. Иисус не был женат, и у него не было детей.
в то время как у Мухаммада были, и жен у него было 12. В другом аяте написано: Мухаммад является всего лишь посланником. До него тоже были посланники. Проблема в том, что в 5.75 написано: Христос, сын Марии, был всего лишь посланником. До него тоже были посланники. Эти два аята идентичны, с одной лишь разницей, что Иисуса заменили на Мухаммада. Вы все еще не убеждены? Хорошо. В Палестине была найдена монета, датируемая 647 и 658 годами. То есть минимум спустя 10 лет, как мусульмане вторглись в Палестину. На одной стороне монеты написано «Мухаммад», а на другой стороне изображен человек, несущий на себе крест. Я хочу, чтобы вы задумались над этим. Как могут монеты, предположительно исламского государства, содержать на себе одновременно имя Мухаммада и человека с крестом? Крест, как сакральный символ, полностью отвергается исламом, потому что они отрицают распятие Христа. А тут официальная монета государства. Как? Или же вы скажете, что это знак великодушия со стороны арабских завоевателей? Завоевателей, которые после вторжения запретили строительство новых церквей, запретили носить нательные крестики и возводить кресты на церквях. Такая же монета, датированная 686-687 годами, была найдена в Сирии. И снова на монете имя Мухаммад и человек, держащий крест. Я не стану объяснять, что там происходило, потому что на самом деле мы этого никогда не узнаем. Все идеи насчет того, что происходило в тот период времени, лишь домыслы. Все, что я хочу до вас донести, что та история ислама, которую вам подносят, очень далека от реальной. Настоящая история покрыта тайной. В общем, все доказательства указывают на то, что большая часть Корана – перевод отрывков сирийских христианских книг. Притом не только отдельные слова, предложения или даже само название книги, но и большинство историй в ней скопировано из других религий и легенд древности. Писание не Тора, чтобы утверждать, что Бог позаимствовал одну из историй из своих старых книг. Нет, раввинистическая литература написана людьми. Это иудейские писания о сотворении мира, написанные более чем за 300 лет до появления ислама. Это значит, что Коран скопировал историю Адама и Евы из книги, написанной людьми. Есть, например, знаменитая история людей субботы. Она была написана в Торе за 1000 лет до появления ислама. Книга Исход, глава 16. Или история о корове, которую можно найти в суре 2. Эта история происходит из еврейских легенд, которые старше ислама на сотни лет. Или история о Гоге и Магоге, которая люди как думают является исламской. Это иудейская история из Ветхого Завета, которая также помимо иудаизма присутствует во многих сирийских легендах. Или история Ноева ковчега. Она последовательно упоминалась сначала в иудаизме, затем в христианстве, а потом в исламе. Первая запись, в которой встречается эта история, датируется 1600 годом до нашей эры, то есть за 2200 лет до зарождения ислама. История Каина и Авеля, когда Каин убил своего брата Авеля, после чего в Коране пишется: «Кто убьет человека не за убийство или распространение нечестия на земле, тот словно убил всех людей, а кто сохранит жизнь человеку, тот словно сохранит жизнь всем людям». Тот самый аят, который многие берут в качестве доказательства милосердия ислама и постят его на Фейсбуке с милыми сердечками. Факт в том, что Коран не является источником для этой истории, не даже для самого предложения. Эта история и это предложение упоминается в иудейской Мишне Санедрин, которая была написана за 400 лет до ислама. Это иудейская книга, в которой рассказывается о правилах и законах, по которым должны жить евреи. В 4 главе этой книги говорится об убийстве и о том, что иудею не дозволено убивать невиновного человека, потому что, убивая его, вы вместе с ним убиваете всех людей, которые могли бы родиться от него. Оставляя его в живых, вы спасаете всех тех, кто родятся от него. И после этого приводится история Каина и Авеля, когда Каин убивает Авеля и тем самым убивает всех тех, кто не родился от него. История была взята из этой книги, и доказательством тому служит то, что в середине истории Каина и Авеля упоминаются сыны Израиля. Теперь задайтесь вопросом, какое отношение сыны Израиля имеют к Каину и Авелю? Речь идет о начале творения и об истории Каина и Авеля. Причем здесь сыны Израиля? Сыны Израиля были упомянуты в Коране, потому что им была адресована эта история. Таким образом, тот, кто копировал это предложение в Коран, перевел его вместе с советом, адресованным к сынам Израиля. Экая Аказия. Или история людей пещеры в одноименной суре Корана. Это старая история, встречающаяся в греческих мифах с разными подробностями в разных найденных экземплярах. Однако наиболее вероятно, что источник ее христианский, известный как 7 отроков эфесских. В этой истории говорится
говорится о 7 христианах, бежавших от императора Деция и спрятавшихся в пещере. Император прознал об этом и приказал закрыть пещеру, чтобы те в ней погибли. Те 7 молились Богу, чтобы он их спас. Господь дал им сон длиной в год, а затем разбудил их. Эта история не исламская. Даже история Юсуфа, именем которого названа целая сура, и которая, как многие верят, лучшая из написанных историй, история Торы, упомянутая затем в Евангелии с небольшими изменениями. То есть она повторяется, и даже не один раз. Или же история Соломона и царицы Савской. Точно такая же история упомянута в иудейской книге Эстер. И точно так же эта история была упомянута в Коране, с той небольшой деталью, что в Коране была птица Удод, а в оригинальной истории петух. Похоже, тот, кто переводил эту историю, перепутал Удода с петухом. И так далее. Возьмите любую историю в Коране и поищите ее происхождение, и вы обнаружите, что любая из них уже встречалась сотни, а то и тысячи лет до Корана. Вы воспринимаете эти истории только потому, что они написаны в Коране. Но если бы они были написаны не в Коране, а, например, в Торе, и вам бы дали их посчитать, вы бы их засмеяли. Теперь давайте рассмотрим Коран с литературной точки зрения, как обычную книгу. Абстрагируемся на минуту от исламской пропаганды и запугиваний со стороны мусульман. Давайте рассмотрим Коран как обычную книгу для объективности суждений. Факт в том, что с литературной точки зрения Коран очень плох. По многим причинам. Например, повторяющееся огромное количество раз угрозы и прельщения. Практически на каждой странице вы найдете либо угрозы адского огня и пыток, либо обещание женщин вина и меда в раю. Использование угроз и обольщения – метод, используемый тем, кто не может убедить вас в чем-либо, но хочет заставить делать вас то, что ему нужно. И он прибегает к отработанной веками модели угроз и подкупа. В Коране нет последовательности событий. Коран, по сравнению хотя бы с Торой или Евангелием, не имеет порядка повествования. Многие истории перемешаны между собой, и вы постоянно, практически в каждой истории, будете сталкиваться с обрыванием посередине. Например, в суре Аль-Бакара от аята 221 и на протяжении следующих 17 аятов, где речь идет о женщинах, браке и разводе. Внезапно аяты 238 и 239 прерывают дискуссию и повествуют о необходимости соблюдения намазов и о времени войны, а затем также внезапно возвращаются к теме развода. Эти два встревающих аята не имеют никакого отношения к основной теме и только отвлекают внимание читающего. И то же самое можно переложить на остальные аяты Корана. Во время чтения вас не будет покидать чувство, что вы начали читать об одном, а затем перескочили на другое, а потом вернулись к первому. Там нет концентрации на одной отдельной теме. Пособирать отдельные части из разных источников и слепить их воедино – не самый изящный метод написания книги. Окончание всех предложений и историй в Коране лишено литературного вкуса. 90% всех предложений заканчивается созвучием, только ради того, чтобы задать тон предложения. Как будто кто-то скопировал отдельно взятые слова для созвучия и повставлял во все предложения, которые не знал, как закончить. В Коране слишком много выражений, в которых нет необходимости. Если их убрать, то это никак не повлияет ни на Коран, ни на тех, кто эти слова не прочитает. Даже наоборот, в Коране есть вещи, убрав которые можно было бы избежать много нехорошего, что есть в мире. Возьмем, к примеру, терроризм, который стал нормой нашего времени. Вы скажете, террористы понимают Коран неправильно и что они не представляют ислам. Говорите, что хотите, но факт в том, что те аяты, которые исламисты используют, убивая невиновных, невыгодны никому, кроме самих исламистов. Это значит, что убрать эти аяты лучше, чем оставить их. Их недостатки намного превышают их достоинства, если таковые вообще имеются. В Коране полно ненужных повторений. И не только в словах, предложениях или созвучиях, но даже в самих историях и персонажах. Например, история Лота повторяется 8 раз, история Ноя – 11, Авраам упоминается 69 раз, фараон повторяется 74 раза, Моисей повторяется 136 раз, а его история – 7. Зачем? В чем мудрость того, что Моисей обратил свой посох в змею, разделил море пополам или сделал свою руку светящейся? Нам с того что? Особенно не только потому, что эти истории нелогичны и им нет доказательства, и они повторяются по многу раз, но и потому, что все они были скопированы из других религий и легенд, которые были до ислама.
Даже после того, как их пересказали столько раз, никто на самом деле не извлек никакой пользы из этого. Даже если бы она там и была, то для этого не нужно приводить ее столько раз. В Коране постоянно повторяются не только предложения, слова, созвучия, истории персонажей, но даже сами темы. Например, запрет употреблять свинину повторяется 4 раза. 2 раза из них точно дословно. Зачем? Зачем по 4 раза говорить одно и то же? Ты не говорил об этом? Уже дошло, не надо повторять еще раз. Разве пророк не говорил, лучшие из речей короткие? Ты донес свою мысль, так убери ненужное повторение. В общем, как говорил выдающийся востоковед Теодор Нёльдеке, в Коране нет ни намека на утонченность и вкус. Но самое важное, что необходимо упомянуть о Коране, что Коран не полная книга, и что в нем много отсутствующих частей. Вспомним хотя бы, например, достоверные хадисы из сборников Бухари, Муслима, Муатта и Сунан аль-Кубра, в которых говорится, что в Коране были аяты о побиении камнями прелюбодеев, но после смерти Мухаммада, когда люди были заняты его похоронами, то ли курица, то ли козел съели те части, на которых были записаны эти аяты. То есть представьте, козел съел часть Писания, которая считается важнейшим из неспосланных в этот мир. Или вы из тех, кто считаете, что в этом был Божий промысел? Хорошо, зачем он тогда их посылал? Зачем Богу являть эти строки, как откровения, а потом после смерти Мухаммада отменять их? Зачем посылать их с самого начала? Хорошо, а если Бог действительно планировал бы их убрать? Почему Бог не сказал Мухаммаду, пока тот был жив, убрать эти аяты до того, как он умрет? Почему Коран начинает меняться именно после смерти пророка, и из него начинают пропадать аяты? Даже Умар бин аль-Хаттаб говорил, что в Коране не хватает многих частей, и среди них строки, в которых говорится о побиении камнями. قال عمر والحديث في أعلى درجات الصحة كما بينت إن الله تعالى بعث محمدا وأنزل عليه الكتاب فكان مما أنزل الله عليه آية الرجم ورجم رسول الله ورجمنا بعده. Так, теперь позвольте поинтересоваться. Простите, я человек мыслящий и хочу знать на это ответ. Итак, часть, в которой говорилось о побиении камнями, пропала. Верно? Вопрос. Нужно ли нам следовать тому, что Господь убрал из Корана? Как тому следует ИГИЛ, как того желают некоторые шейхи, или как говорил халиф Умар? Или же нет? И если мы все же должны этому следовать, зачем же Бог убрал это? Если Бог хочет, чтобы мы следовали тому, что написано в тех или иных аятах, зачем удалять их? Может, у Бога проснулась совесть, и он заметил, что эти аяты малости варварские, и неплохо было бы их убрать? Хорошо, почему тогда некоторые люди были забиты пророком, пока эти аяты еще были в Коране? Почему эти люди должны были быть убитыми, если потом это предписание было изъято, и других уже не забивали? Да и кроме аятов с побиением. Аиша, например, однажды сказала, что в Коране были аяты о кормлении грудью взрослых. قضية رضاع الكبير الحديث موجود في البخاري وهو حديث صحيح وهو مذهب السيدة عائشة. То есть, если мужчина и женщина хотят находиться в одной комнате, дозволенным по шариату образом, женщине необходимо было кормить грудью этого мужчину 10 раз. Какое логичное решение? Итак, Аиша сказала, что вначале в Коране были аяты о кормлении мужчин грудью, а потом Бог передумал и сказал 5 вместо 10. واحتجوا بحديث عائشة رضي الله عنها أنها قالت كان مما أنزل من القرآن 10 رضعات معلومات يحرم. Но после смерти Мухаммада все аяты, которые содержали информацию о кормлении грудью взрослых, исчезли. ثم نسخنا ب5 رضعات معلومات يحرم. Та же история с сурой Аль-Ахзаб, в которой, как говорила Аиша, было изначально 200 аятов. Но после того, как Мухаммад умер, большая часть суры исчезла. Сейчас в ней только 73 аята. И из Корана пропали не только пару аятов или сур. Нет. Аль-Байхакай однажды сказал, что из Корана пропала целая часть. И то, что Аль-Ахзаб была такой же длины, как и сура Аль-Бакара. Также есть хадис о том, что в Коране изначально была сура длиной с суру Ат-Тауба, но она тоже была утеряна. В Коране также были части, которые были убраны преднамеренно, по политическим причинам. Когда Усман показал людям свою версию Корана, которую он собрал и представлял как полную, некоторые восстали против него, обвинив в том, что он убрал из него 2 суры. Суры под названием Аль-Виляя и Ан-Нурейн.
Я хочу, чтобы вы сравнили эти две суры с остальными сурами Корана. Вы кое-что заметите. Неважно, были ли они убраны из Корана, либо они изначально подложные, но кто бы ни написал их, он гений, потому что если подставить их в Коран, то ни у кого сомнений не возникнет, что они подлинные, потому что они написаны в том же стиле, что и весь Коран. И это напрямую противоречит частому утверждению, что вам не написать ни одной суры, похожей на Коран. Томас Патрик в своей книге «Словарь ислама» сказал: «Никто доподлинно не знает, сколько аятов пропало из Корана, но их число велико». Ас-Суюти, например, говорил, что их число могло достигать 500, то есть объем двух сур Аль-Бакара просто исчез. Всего этого переписывания, добавления и урезания в Коране было достаточно, чтобы сын Умара бин Аль-Хаттаба сказал однажды: «Никто не говорит, что у меня есть Коран целиком, ведь как он мог у него быть после стольких изменений?» Вместо этого он сказал: «У меня есть то, что осталось от Корана, потому что большая часть исчезла». Традиционная версия кодификации Корана выглядит так. Жил-был некто по имени Мухаммад. Пришел он однажды в пещеру, и спустился к нему там белый ангел, который говорит: «Теперь ты тот, кто спасет все человечество от его грехов и порочности, в которых оно погрязло. А еще я дам тебе книгу, в которой панацея от всех проблем». Согласно исламским источникам, эта книга уже была записана на небесах и лежала у Бога на полке, а все, что сделал Джибриль, это всего лишь передал ее Мухаммаду. И по какой-то причине Джибрил не передал Мухаммаду всю книгу сразу. На это ушло 23 года. خاصة أنه لم ينزل مرة واحدة لم ينزل مرة واحدة أنه نزل في فترات متباعدة على مدى 23 سنة. И как вы думаете, когда же закончились ниспослания? Конечно же, после смерти Мухаммада. И к тому времени был собран Коран, верно? Нет. На самом деле его даже не начали составлять. Собрание Корана началось лишь спустя 20 лет со смерти Мухаммада. Были некоторые правители, которые подумывали о собирании ниспосланных Мухаммаду аятов в одну книгу. Но я скажу некоторые, потому что другие считали это бида, нововведение. Почему? Потому что если Мухаммад не собирал эти аяты в одну книгу при жизни, то и нам после его смерти их собирать незачем. И я говорю о собирании аятов, потому что они не были связаны между собой. Напротив, книга была разделена на две части. Первая часть была записана на шкурах животных и на пальмовых листках. Вторая же была передана от тех, кто что-то запомнил наизусть. Важно следующее. Был человек, приказавший собрать коранические аяты в один мусхаф. Это был Уthман бин Аффан. После того, как он собрал все аяты в Коран, он сделал несколько копий, которые послал во все части исламского государства. К тому времени собирание Корана было завершено, и это был тот Коран, который мы имеем сегодня. Верно? Нет, снова неверно. Спустя 50 лет, как он собрал Коран и отправил его во все концы империи, начался процесс расставления точек. Начался. В следующие 50 лет длился процесс добавления точек к буквам в тексте Корана. И после этих 50 лет доработки текста и распространения его по провинциям, началось добавление огласовок и дополнительных букв, таких как буква Гамза, например. И как считается, с того момента Коран дошел до нас в своем первозданном виде без каких бы то ни было изменений, ни в буквах, ни в точках, ни в огласовках. И это даже не подвергается сомнению. Конечно же, самой по себе запутанности этой истории уже достаточно, чтобы заставить любого рационально мыслящего человека усомниться в ее достоверности. Однако реальная история собрания Корана намного более запутанная, чем официальная. В ней очень много несостыковок. Как, например, когда Усман хотел собрать свою версию Корана, он попутно кое-что сжег. Другие собрания, которые преподносились как подлинные аяты, ниспосланные Мухаммаду, الآن عثمان جمع المصاحف بعد أن جمع المصاحف قال يعني ما سواها يحرق а также уничтожил то, что предположительно было записано при жизни Мухаммада. بعض الصحابة لم يعجبوا هذا الأمر وهي مسألة اجتهادية اجتهد عثمان في إحراق باقي المصاحف. То есть Усман сжег источники, вроде шкур и листьев, на которых был записан Коран. Одного этого уже достаточно, чтобы вызвать сомнения. Зачем тебе сжигать источники? Бесценные источники, на которых, как ты заявляешь, базируется твое собрание. Источники, которые, как считается, были записаны при жизни Мухаммада. При том, что они должны были быть лучшим, а по факту единственным доказательством того, что аяты, записанные в твоем мусхафе, это те же самые аяты, что и в первоисточнике. Так зачем тебе их сжигать? Только если ты знаешь, что Коран, записанный тобой, отличается от записанного при Мухаммаде.
Если Коран был настолько важен, и так много копий разошлось по всему миру, и все его знали, как об этом передают в хадисах, у нас были бы хоть какие-то свидетельства неисламских летописцев или очевидцев из завоеванных арабами стран, в которых говорилось бы о Коране или хотя бы упоминалось о нем. Но об этом у нас нет ни слова. Ни в одном историческом источнике, вплоть до VIII века, даже не упоминается слово «Коран». Первое упоминание Корана в неарабских документах датируется 710 годом, то есть минимум спустя 80 лет после предположительного собрания Корана и спустя 60 лет после того, как Коран предположительно отправили во все части света, и он стал всем известен. В этом нет никакой логики, потому что в те 60 лет арабы вторглись во множество стран. Если они завоевывали все эти страны для того, чтобы распространить ислам, неся слово Аллаха, то как так получилось, что нет не то что историка, но хотя бы от простого современника даже упоминания самого слова «Коран», как будто его вообще не существовало. На протяжении 70 лет после смерти пророка не упоминалось не только слово «Коран», не было даже названия религии «Ислам» и понятия «мусульманин». У нас, однако, есть исторические доказательства, что Коран был собран амиядским халифом Абд-аль-Маликом бин Марваном и его помощником Аль-Хаджаджем бин Юсуфом ат-Такафи. Однажды Абд-аль-Малик бин Марван сказал: «Я боюсь умереть в месяц Рамадан, потому что в этот месяц я родился, в этот месяц был отнят от груди, и в этот месяц я собрал Коран». То есть Абд-аль-Малик признал, что он собрал Коран в месяц Рамадан. Так если Усман собрал Коран до него, зачем же Абд-аль-Малику заново потребовалось собирать Коран спустя 40 лет после того, как это сделал Усман? Как он вообще мог его собрать, если на тот момент он уже давно должен был быть собран и распространен во всех уголках империи? Тут возможно два сценария. Либо Коран изначально не был собран Усманом, либо он все же был собран, но Абд-аль-Малику по какой-то причине не понравился тот или иной отрывок, так что он решил его поменять. Ну, скажем, запретить разрешенное или разрешить запретное. И так же, как и в истории с Усманом, Аль-Хаджадж ат-Такафи распорядился сжечь все предыдущие копии Корана. И снова, как в истории с Усманом, распорядился переписать копии и отправить их во все уголки Исламской империи. Даже это упомянуто в исламских книгах. Когда пришли к Анасу бин Малику, его спросили, где мусхаф Корана, который, как мы слышали, собрал Усман. И он ответил: он пропал. Это значит, что Абд-аль-Малик сжег Коран Усмана, чтобы написать новый, полностью свой Коран. А значит, новый мусхаф, собранный Абд-аль-Маликом бин Марваном, значительно отличается от мусхафа Усмана бин Аффана. При том, что уже сама по себе история собрания Корана Усманом сомнительна от начала и до конца, поскольку происходила за 20 лет после смерти Мухаммада, из Корана пропало много его частей, аятов и даже целых сур, а кое-что было вырезано по политическим соображениям. Теперь вопрос. То, что мы считаем Кораном в наше время, тот же ли это Коран, который собрал Абд-аль-Малик бин Марван? То есть, был ли Коран Абд-аль-Малика последней редакцией Корана, дошедшей до наших дней? Или же его переписывали? Чтобы ответить на этот вопрос, нужно, чтобы остались копии Корана, относящиеся как минимум к эпохе Абд-аль-Малика бин Марвана, чтобы можно было сравнить, насколько старый мусхаф отличается от тех, которые у нас есть сегодня. К счастью для нас, мы имеем один из самых старых экземпляров Корана, который относится к периоду после Абд-аль-Малика бин Марвана, известный как рукописи Иссаны. The oldest datable Quran in the world, created some 70 years after the death of the Prophet. На котором мы нашли следы изменения. There was another important discovery amongst the Sana fragments. The application of simple forensic techniques revealed earlier texts that had been washed off and overwritten. Although the hidden text revealed no contradictory meanings, words had been changed, verses and whole chapters rearranged. Ну и бог с ним, давайте забудем, что старая версия была переделана, и сосредоточимся на версии Абд-аль-Малика бин Марвана и его помощника Аль-Хаджаджа. Эти новые манускрипты содержат от силы 2/3 Корана и относятся ко времени за 100 лет после смерти Мухаммада, то есть за целое столетие. Эти рукописи хранятся в британской библиотеке, одной из крупнейших в мире. Вы можете зайти на их страницу и сами взглянуть на эти рукописи. Сравните их с тем Кораном, который у нас есть сегодня, и вы поймете, о чем я. Первое, что вы увидите, это то, что там отсутствуют огласовки. Там даже не хватает всех точек в буквах.
Это значит, что даже спустя 100 лет после смерти Мухаммада в Коране не было ни огласовок, ни точек. То есть к тому времени Коран не был закончен. Следующее, что вы заметите, что там нет тех аятов, которые есть в сегодняшнем Коране. А также в том Коране есть те аяты, которых нет в сегодняшнем. Например, если мы взглянем на суру Аль-Анфаль, в старой рукописи мы обнаружим, что там 77 аятов. В нынешнем Коране количество аятов в ней всего 75. Значит, 2 аята попросту исчезли. В суре Тауба, старой рукописи, 130 аятов. В современном Коране в суре Тауба всего 129. Одного аята не хватает. Сура Гуд старого манускрипта содержит 122 аята. Современный Коран 123. Целым аятом стало больше. В суре Таха старого Корана 140 аятов. В суре Таха современного Корана 135. То есть целых 5 аятов исчезло. Раньше в суре Аль-Анбия было 111 аятов, сегодня 112. В суре Аль-Хадж раньше было 74, сегодня там 78 аятов. Откуда-то взялись 4 аята. В старом манускрипте сура 26 называлась «Ста син мим аш-шу'ара», а не просто аш-шу'ара, как сегодня. Сура 27 называлась «Ста син ан-намля», а не просто ан-намля, как в наше время. И аятов в ней было 94, а не 93, как в сегодняшнем Коране. И там еще много чего, помимо измененных или вырезанных аятов. Если мы начнем разбирать количество ошибок в отдельных предложениях и словах, то, поверьте, это займет неделю. Важно, чтобы вы поняли, вплоть до эпохи аббасидов Коран все еще не был завершен. И даже завершенный не тот, который у нас сегодня. Сапожник уволится. بيحكم من ديا وعليش لحالة داي شقيلي يو والخيتم البيرت Ну, сугубой, да. Это, короче, такой, как это называется? Сейчас слово. Солянка. Такая солянка, короче. Цапал бубоя. Со всех языков, со всех религий. Короче, вот все, что вижу, то и написал. То, в принципе, военушник Даров, Маша Гумасана. Ну да, он воен хуш моден, он подробно рассказывал, что арбовал, что он в этом вырос и варится. Ну хаздела Да, куда гаешь. разложил он, да. Да, он хаздела куда, когда он показывал, как из арбо шеница боцать, они просто брали букву и там ставили над этой буквой запятые точки, от этого менялся весь смысл. Они даже слова не придумали, просто над одной буквой ставят точки там. Там одну точку поставил, изменил слово, там, содержание, там И другую моду, поставил. да. Вот, допустим, Путин. В России больше 2 сроков нельзя президенту быть, да? И есть конституция, которая в этом ограничивает. Нельзя. И надо что-то придумать. И вот там что-то придумали, короче, и продлили ему срок там на 50 лет. Они вот так с этим Кораном играли в то время. Коран, если был, допустим, он был, да, они вот так вот под плоскую политику, короче, подгоняли его. Если надо вот так, если надо вот так, если надо. Короче, это был такой там. Вначале он сказал, что в Коране встречаются очень много сирийских слов, но до этого он сказал, что это арамейский язык, но то есть сирийский диалект арамейского языка. По сути, слова, они арамейские, походу, по сути, по факту получается. Только с той разницей они интегрированы
сирийским языком, вот и все. То есть и тагана وبيوتش بولينز وبصل نا بيوتش بول арбой мост войну арбой мост бас арбой бац алхит бац вывод такой арбой дешнеш дат свой там произносит деш элбаесом и дош дала. Tanımın tiden biri aslında sumel dokuyulna hayşun yom sıkışçı. So şa düç na tabi из кинофильмов нарезки сбрасывал видеоклип этот свой. Помните? Как различных фильмов. Альберт, помнишь там эпизод с двумя чуваками, которые садятся в машину? Кино Баара я пропустил. Ну, я говорю, он в своем видеоролике нарезки сбрасывал из различных видеофильмов каких-то Я не допустил Ну, видеть. он там эпизодно сбрасывает видео нарезки различных фильмов, там смешные там какие-то ситуации. В один момент он рассказывает, как противоречие в Коране, в словах, предложения, когда начинается с одного, а заканчивается совсем в другом месте. Когда он это объяснял, как когда аят начинается с одной истории, и ты внезапно переходишь на другую историю, и в конце ты заканчиваешь с той историей, которую ты начинал. Сон худак диаргаун, а Ибрahimiца, пример яца ялуша. Помнишь этот мультфильм советский, Простоквашино? Помнишь там эпизод, когда этот Федя садится писать письмо родителям, когда потом заходит кот, свое пишет, собака заходит, свое пишет, и в конце мальчик зашел, конец письма написал, и отправили. И что? И так где они Да. А с этим, когда он нарезку сбросил в одном эпизоде, где двое садятся в машину, там один говорит другому. То есть он этой нарезкой показывает, как нелогично там все устроено. Короче, он садится в машину, он говорит своему этому другу, типа, мы успеем дограничить Чикаго, у нас полный заправленный бак, на улице темно, и мы с тобой в солнечных очках. Сумка интересно, Гудерхайм, то есть что, Бог. То, что говорили, я Коран, да, что и повторяться до бар. И там он говорил, то, что описывается только страх и описание там Иштихушил историю, и страх нагоняет. И он сам типа, помнишь, он говорил, слова, повторяющиеся слова идут. Если по логике подумать, чтобы я злошай надуется, а поэм худилы. Ты же рифмы должен чтобы это ритмично, красиво звучало, тем более на арабском, они же как пение у них идет. Так, я думаю, поэтому именно такие мелодичные слова они использовали чаще. Да не, и что царит, он будет где-то как бы они там пением это не читали, что бы там не делали. Этот парень говорит, что там смысла подтекста нету, совсем никакого баацу. Нету смысла. Иногда встречаются аяты, где нет никакого смысла баацу, чтобы это предложение было в этом аяте. Как будто она куда-то упала нечаянно в аят, и так она там и осталась. И дальше Бога. И Кицахомду Коран-то написан якобы ниспослан самим Аллахом, то есть Коран записан, как бы получается, со слов Аллаха, то есть с его послания. Видите, Аллах, что он в тот момент
под каким-то ЛСД был, вот такую бессмыслицу людям посылать? Или тот, который записывал, якобы под ЛСД сидел? Видел? Ну, факт то, что Искант знал, что Бог Будда, он полностью, говорит, переписан с этих, с Библии, с иудаизма. В принципе, две предыдущие религии, они тоже друг друга повторяют. Как Иудаиш, он-то тут разбирал Коран, откуда все в Коране появилось. Но когда ты начинаешь, ты угар хазна Иудаиш, я когда вот все это начал читать, и когда доходил это своим умом, мне потом стало интересно, откуда в Библии вот такие истории появились, видишь? И когда начинаешь уже в свою очередь копать Библию, там доказываешь Гужмадоли. Все это взято, это старые мифы в тех времен, которые люди передавали, доходили до них. Просто они в конце концов появились в религиях единобожия. Вот и все. 1000 лет, 2000 лет, и тот же самый потоп. Не мифы, а сказки. Ну и пускай, И ну, шумер взятый. ну И опять же, шумер времена, взятый. да, времена язычества так Nan называемые. kiek Deutsch Walteusen uiqučua. Риана мог, он так Ну, я свое. ну, Да. да, насчет религии, вот технологии развиваются, да, вот математика развивается, физика развивается, там, биология, писательское искусство, там, т.д. И вот религия, она также развивается, она трансформируется, обновляется, эволюционирует, начали там верить чему-то, камню, дереву, там, что угодно, потом потихоньку она становится это вера, ну, поумнее, так скажем, да, там, и расширение в соответствии с технологическим прогрессом, но человечество больше узнавало, и это, конечно, потом накладывали и религия тоже как бы трансформировалась, увеличивалась, улучшалась, как бы, в кавычках. Их развитие он просто да, это просто да, развивалось, и все вместе с человечеством. А вот это то, что Библия, Коран и Тора, и моменты, там 40 лет они там что-то, иудеи получали какие-то знания, там чуть ли не Бог сам спустился им, короче, в течение 40 лет дал информацию. Это была такая просто стратегия выживания народа на тот момент. Сега, И Альберт, я 2 минуты, 1 минуту. И потом это подхватили другие, потом другие тоже подхватили. И просто использовали, им надо было создать концепцию оправдания завоевательных войн или какой-то других действий. Просто надо было создать концепцию, они создали, и все. До сих пор мы вот это вот пожинаем индукцию. Ну, так я это вижу. иду, сега, тут опять мы приходим к выводу, что все эта религия служит для одного лишь ради политических целей каких-то деятелей, королей, там, не знаю, царей, имамов, амиров, султанов каких-то. И каждый из них в свое время, как он хотел, он переписывал по-своему, как ему выгодно было в ту ситуацию, в которой он находился. И с выводы плохо. А это в связи с тем, Альберт, мы просто находимся на заре, когда человечество как бы вырастает из религии, то есть человечество взрослеет, и как ребенок, который взрослеет, он
какие-то свои привычки оставляет, какие-то там, не знаю, Sperma игрушки уже قطعينه spermتي оставляет. قطعينه إلى مناخ ياتشي نشري ولشت شو دوت خون يقع. Ну, это какой номер хадиса был? كيرا أدم دل هادر يوم إير داتسرا بير دهون أعديوتشتك Игорь بير Вася, лава говорит. Игорь Вася, بيرن чего بوش вообще, دون лава говорит. ناخيوتشمش Успела его поймать. إناخ ونوخش غلقش تبداون إسلام بناونش إشت إيش ونوخش غلقش شو عبسني إشت خير باتسرشون Ислам разлагает просто человека. Из человека делает, не знаю, как свинью натурально. Она ведет себя как свинья и хрюкает как свинья. Из обезьяны сделать человека невозможно. Из человека превратить обезьяну можно. Миш Бухаш, превращенный в обезьяну. تجيم شيء ترزون شيء تجوردس شيء تيحيل شناخد العار بقدك هرم بق موضوع اللي بقدك تلوت صدرش ناخيوت سمش دحول صديو شيء بقدك Для этого нужно иметь хоть немножко серого вещества, а у них натянута нитка, что Нет, держит уши. там даже не серое вещество. Шейдо чувелен. Юх, туйден бар, юхи, нохчали чувелен далгари. Цедук хайкал цедис понять, ну, худу, то, что, как там. А вот здесь то, что вот забегают и хадисы рассказывают какие-то, да, с точками. Ты уже там нохчал, адель юхт, адель шадик, езден, гил, мостфахума, да, тега уже. И, конечно, они... Альберт, по факту, по сути, логически, если подумать, инах бацок чулел, что на сейчас мы бац верующие. Истинный верующий, сердцем верует, не знаю, мозгами он верит, но если он истинно верующий, ему никогда не будет дела до того, что говорят другие о его вере. Тем более не будет выходить Пацан, из себя, вера беситься. хуются, И верующий нах бац. Если даем олшду, верующий себя так не ведет, кстати, как эти ведут. Им Вера хуются, они ведут себя чисто на инстинктах, как животные, у них рефлексы только и все. этим, чтобы поверить самому себе поверить, что он истинно верующий, ему нужно подтверждение окружающих людей. Ему нужно, чтобы все вокруг были такие, как он. Вот тогда он считает, что он тоже верующий. А вери дермадати – это инстинкт толпы называется. Вы не верующие, вы бараны. Это что? Да, стадный инстинкт. Представь, стадный инстинкт, добавь туда еще стокгольмский синдром, ну еще несколько расстройств и вот этих синдромов. Вот это и получается в результате то, что сейчас есть. Стадный инстинкт – это эволюционно заложенная программа, потому что самая выгодная стратегия поведения – это делать все то, что делают остальные. Если ты будешь белой вороной, ты останешься один за пределами общества, без возможности существовать. Это ставит под угрозу твою жизнь. Заложено механизмами эволюционно, стадный инстинкт. Либо общество тебя забьет, потому что ты не как он, либо оно тебя изгонит. Цундер, следуем за большинством. Это закончить. Это заблуждение. Нет, ну, тут надо было просто, он не закончил свою фразу. Слава КПСС, вся власть рабочим и крестьянам. Да здравствует революция, товарищи, ура!
Не, Бог ему даст, я какую-то цитату привел откуда-то там, но Бог ему даст. Сами подумайте. That's there. Стадный инстинкт бакдяцба. Стадный инстинкт это не эволюция Бога, стадный инстинкт Это багдаться Бог. эволюционно заложено и создано эволюцией механизм, чтобы все держались друг друга. Это у животных бывает. У животных и Люди такие, у людей также есть инстинкты, которым они следуют. Но гуш-дука по поведению большинства, гуш-дука, что он есть и работает. Ага, и что это так не работает. Вы просто немного путаете, что такое значит собираться в группы и что такое эволюция. В группы собирались ради того, чтобы выжить, потому что в таких диких условиях, когда везде ходят дикие животные, группой в количестве обороняться было легко. Это не эволюция, это способ выживания. Развитый механизм, созданный в результате эволюции. Те, кто, к примеру, поодиночке жили, они не прошли отбор, и их гены не остались. Одиночки вымерли, не оставив потомство в суровой окружающей среде. А те, кто собирались в толпы, сохранились. Вот, эволюционный отбор. Юкай. Дикду в разных вещах говорим. Просто эволюция это не только там в рамках этого происхождения новых видов от других, это также вот такие механизмы эволюция затрагивает. Они появляются. Сегодня нам нужно выйти на другую, новую ступень, на следующую ступень эволюции и понять, что нам не нужен стадный инстинкт. Почему мы остановились? А с чего ты взял, что он нам не нужен? А с чего вообще он нужен сегодня, стадный инстинкт? У меня вопрос. Стадный инстинкт – это вообще не мышление. Человеку нужно мышление, особенно сегодня. Мышление эти, Ночью он про совсем другую вещь говорит, как бы о разных вещах, но с похожим этим названием. Он имеет в виду одиночество, и оно изначально что человек стремится в обществе жить, то есть ему одиноко одному, ему некомфортно одному. И что это у нас как бы генетически до и бахцу, то есть в результате вот этой эволюции у нас развился стадный инстинкт Бога. Не значит, что это все там в стадии будулаки собрались и одинаково думают. Толпа юичвати. Он не рассказывает про психологию толпы, там все юичвати. Он чисто про биологически вот этого человека. Где-то, кстати, там 30-40 тысяч лет назад, 20 тысяч лет назад самое страшное наказание, вот эти древние люди, пещерные, кроманьонцы, они и изгоняли. И у нас, кстати, это сохранилось. Вот это еще один признак того, что мы просто страшно древние эти консерваторы, что мы даже помним, что у нас такой обычай был. Самое страшное наказание – изгнать из племени. Из общества, А другие забыли это, кстати. Только ученые помнят, что у древних людей было такое наказание. То есть настолько оно это... Потому что в те времена изгнать это все равно, что обречь тебя на медленную смерть, потому что ты сам не выживешь. Или выживешь какое-то время, или шансы у тебя, в общем, тебе будет очень некомфортно. И генетически Бога, это не значит, что там у нас в голове какая-то программа есть, которая просто таки тебя заставляет, стадом сразу присоединяться. Просто люди, у кого вот и генетически, и вот эта спираль, паттерн образовывается, какие-то связи возникает. То есть у нас в результате вот таких действий именно вот что нас беспокоит, что мы не хотим в одиночестве жить, то есть предрасположенность, что паттерн он доминировал. У кого он не менее доминировал, тот как бы потихоньку это вымирал.
из-за того, что выжить в группе было это. Прямо шумятся, но какое-то предрасположение их устраивает в результате раскрытия вот этого генного этого, не знаю, как ситуация нас ела, мозг ходит нахуй. Сейчас какая-то комбинация, которая каким-то случайным образом приводит нас, что нам комфортно, короче. Потому что кому комфортно было в одиночестве, он там его дикие звери съели или что-то с ним случилось. Там. Ну, конечно, это не сразу случилось, а в результате там, не знаю, десятков тысяч. Возможно, даже мы у животных взяли этот паттерн. То есть изначально у животных вот эта стадность выработалась, а мы их не просто заимствовали как бы в результате эволюции. То есть это не значит, что там что прямо что-то может. И то, что мы о разных вещах говорим. Эволюция – это когда, например, грубо, в стаде появляется одиночка, который тебе, всему стаду говорит, что мясо, чем есть сырым, лучше его бросить в огонь, поджарить, и так съесть лучше, вкуснее и аппетитнее, и сытнее будет. Это почему произошло? Потому что это индивидуум не думал в тот момент, как все думают. Он думал отдельно, вне стада мыслил и эволюции. Но если в этом стаде не появляется вот такой человек или существо, это стадо всю жизнь будет сидеть у костра и есть мясо сырым, что происходит сегодня братьями-мусульманами, которые до сих пор исповедуют религию 7 века, живя в 21 веке, сидят у костра, едят мясо сырым. Знаешь, почему они так делают? Потому что у них Потому что есть стадо. огромное 1,5 миллиардное стадо, от которого они не хотят отлучаться. Они остановились, эволюция, духваг. Вот что значит эволюция, когда ты останавливаешься в развитии. И маду асвек Богу. Книга, которая написана в 7 веке, которые живут по книге, написанной в 7 веке. Аллах. Которую не читали даже. Какая ваша любимая книга? Коран. Вы ее читали? Нет. 99%. مليارنا استاذ مش عادو وين ده تعرف البولترم وين دوش وحيزوش وين تيح شيخي ديش خينا مش عادري بولترم مليارنا استاذ ده ما дахти. Нету этого стада, ничего себе. Все равно чеченское общество, в большинстве мусульманская община. И у них в голове человек, у чеченцев Бож, у чеченцев в голове, ты откуда знаешь? Анализ проводим. В мечети сидят, и все думают, ладно, я буду в мечети сидеть. Националист, биологически он ждет, что мы его как морально-этическую, политическую плоскость. Чисто научную. И вот и стадный чувак, он не про это стадо, он про совсем другое. Он немного научный, он ждет, что. Он говорит, что человек это социальное существо, и все. Да, и Бог, и не просто, а как бы генетически социальное существо. Это речь не о том, что он там толкует, не думает, ему ждать, не с этим связано это что-то. Типа социально, то есть мы стремимся жить, нам плохо в одиночестве, короче. Не значит, что мы мнением большинства согласны должны быть, не согласны. Просто и общество есть закон, чтобы вокруг нас были люди, Бог, и дух. Это не тот, что ты с ними согласен, ты должен быть, короче, а что ты должен находиться в этом. А почему тогда он взял это 1,5 миллиардное стадо, а не 8-миллиардное стадо? Тут Тесла была под... плоскость, да. Он про науку рассказывал, а его вот это туда перенесли, и он автоматически это ляпнул. Но он тут подмену сделал, что это типа эволюция. Да. И даже истинно эволюционно сформированный механизм, я баха, снизь дуй, подмен, нахти тебя, та. 1,5 миллиардное, он да, 8 миллиардное, он сабота. И мусульмане говоришь, что юка стадо, юка мусульман бог. Ты чуё? Говори так. Воем да, юка. Сахумаху шват. Никто не читал Коран, это самая любимая книга. Ну даже если в эту плоскость перевести, Ну ты сам завел в эту плоскость. Ты сам завел в эту плоскость.
Ладуа, сейчас я обосную тебе верность этого. Даже если в эту плоскость перевести, многие, кто сюда заходят, спорят, им выкладывают неверность ислама, заблуждение. Одни там потом в конечные аргументы их бывают, типа, что если без ислама мы потеряем там моральный кодекс, у нас не будет морали, нравственности. Другие говорят, что там большинство чеченцев мусульмане, 1,5 миллиардная умма есть, и типа она не может ошибаться, поэтому они следуют за этой огромной группой. Вот в этом проявляется стадный инстинкт. У них в головах... И стадный инстинкт был, поведение так в соответствии с... Как ведет себя общество, вот так вот и я буду себя вести. Поведение иду и стадный инстинкт. Как ведет себя большинство, что приемлемо для большинства, то я и принимаю, То есть, когда ты идешь против ислама, ты идешь против животного. То есть, за разумное, за логичное, против животного инстинкта, который тобой управляет. Да, То есть, против... низ Бог, Тесла раскрыть. Заложены программы. Они хотят за большинством идти, им тогда нужно мозги включить очень сильно против этого инстинкта, поработать, как будто бы, как голодая, там, к примеру, доли оказывать и есть инстинктом. Мозг же очень ленивый, он не хочет ничего делать, и в стадии выжить легче там. Вот если погонится хищник, то в стадиях, то он другого схавает, а ты, может, сумеешь там под это дело убежать. Ишца, короче, да. Ровно и что это всего лишь способ выживания в тех условиях, которые когда-либо человек находился. И ровно это не эволюция, это способ выживания в окружающей среде. Эволюция собака, что это эволюционно этот механизм. У нас, Тесла, у нас начался разговор с того, что я сказал, что люди эволюционируют. Он как бы тезису кинул, что стадный инстинкт – это и есть эволюция. Видите? Вот это... Да, он сформировался. Вот сейчас подуматься мысль. Если то, что ты предлагаешь, вот как аналогию ты привел, там, жарить мясо и есть, людям это понравилось больше, потому что легче пережевывать, там, приятнее, как на вкус. Но кто им это показал, свободный, кто им это показал? Она всегда. Это же с неба упало на них. Нонконформист, перебиваться же мысль, такое довершить. Им это какой-то революционер, не идущий за стадом, предложил. Но почему в толпе это легче, приятнее? Это пережевывать, удобно пережевывать. Я к чему веду? Послушай. Ты предлагаешь им жарить мясо там, а другой кто-то, наверное, предлагал обваливать, не знаю, в углях, и так есть. Но из ваших двух этих стратегий приняли люди твою. Точно так же сейчас у них есть выбор. Либо остаться со стадом, верить в сказки, в которые верит большинство, либо же там включить мозг, выбрать твою стратегию. Окей, я тебя сначала неправильно понял. Через 1000 лет примут твою дорогу, если посчитают, если она им понравится. Инстинкт оборчен. Мы вначале недопоняли друг друга. Правильно говорят, но разных вещах. Тут ошибка, он говорит сейчас, понравится идти за стадом или идти за стадом, потому что выгодно, это разные вещи. Альберт, вот пример с мясом, он не об этом. Пример с мясом, он же не от стада убегает или не хочет со стадом быть. Он просто какую-то инноватор в этой стадии, он префект в эту стаду входит, он вместе со стадом ходит, ему и стадо не говорит ему давал, и он не говорит стаду шадауру. Он просто какие-то инновации там вводит, но это не имеет отношения к этому, против стада. Молодцы. Он какие-то инновации делает. Я против стада, и стадо цани решмову инновации, отделиться до решмова. Вот если бы он хотел отделиться, тогда у него что-то сломано было бы в генетике. То есть давай чуть по-другому переведем весь разговор на нашу ситуацию сегодняшнюю. Например, основное общество наше это мусульманское, но в этом обществе, например, скажем грубо, да, утрируя это стадо, и мы сидим в этом стаде все вместе,
И там тут появляюсь я. Я говорю всему стаду, который истинно верит, да, что сидя у костра, просто так есть мясо, это предписано Богом. А я им говорю, что мясо лучше бросить в огонь, поджарить и съесть. И вот мы не в таком же ситуации находимся, как ты думаешь? Ибо мы в социально-политической какой-то ломку общества иерархии стада покинуть иерархию. То есть ты хочешь... Я наоборот хочу спасти это стадо, кстати. Да, вот наоборот. Он рассказывает про биологический механизм, что мы хотим социальные животные, человеки, и мы хотим вместе со стадом быть. Естественно, страх покинуть вот это, что стадо тебя бросит, заставляет тебя соглашаться с большинством. Но ты же разумом это выбираешь, то есть уже Окей, Тесла. Окей, Тесла, смотри. Откуда взялось большинство? Вот вопрос. Почему какое-то большинство? Кто стадом ходил, тот выжил. Кто стадом ходил, то выжил, кто поодиночку, того загнали хищники. Вот. Но почему именно большинство, откуда появилось большинство? На обмане. На обмане появилась. Это религия обмана. Меньшинство выживает, большинство выживает. Это философский вопрос. Это не философский. Ладуан, это не философский. Те, кто держались толпы, большинство вместе находилось, и там те, кто там революционеры были, которые имели свои новаторские мысли, и их новаторские мысли, если общество не принимало, оно просто замолкало и оставляло, сохраняя политику большинства. Они выжили, Ладуан, они выжили, оставили потомство. Мы находимся в зоне боевых действий. Да. А те, кто отделился там, не придерживался. В любом обществе двигателем является большинство, либо индивидуализмом занимались в те дремучие времена, они не выжили, не оставили. Я не знаю, откуда ты этот тезис взял и чем он обоснован. Хорошо, давай так вот. Вот 1 миллион человек и какое-то большинство. С какого момента большинство становится большинством? Это есть, такой парадокс кучи. С какого момента, вот, допустим, я буду зернышко ложить по одному, и с какого момента это сначала 1, 2, 3, 4, на каком моменте ты назовешь это кучей? Сейчас я объясняю, мы можем конкретно обозначить эту кучу. Говорим чеченцы, обозначаем вот эту. Говорим россияне, обозначаем в рамках территории России. Конкретно обозначено, он тут и я. Чеченцы, все, кто идентифицирует себя как чеченец и имеют отношение к культуре, традициям, хоть мало-мальски знакомы с ней и знают язык. И вот как раз по чеченцам вообще эта формула, она вообще не работает. Большинство выбрало один раз независимость, потом Российскую Федерацию выбрало, потому что их заставили. А это не был выбор такой, знаешь, свободный. Это был просто выбор выживания. И все. Ну сейчас смотри, тут знаешь другой вопрос, тут другой. Большинство россиян решило навязать большинству чеченцев находиться под ними. Все, вот так это произошло. Очевидно, внешняя сила. Само по себе получается. Вообще это к этому эволюционному механизму такие вещи косвенно только можно рассматривать. Это политическо-социальные там вещи, более, скажем так, над уровнем, настройка всего. Так, говорить про политику, почему-то у нас кинул туда биологию. Потому что это все связано. Биология, твое нутро с политикой, с твоим выбором. Желание не отделяться от общества, это все связано, не непосредственно, а через вот эти. Я не согласен с этой концепцией. Допустим, Астачер, Халадуан, даже на личном примере, ты со своими родными, Машо, даже находясь в рамках семьи, Две копейки национальный сберком была. 2 копейки Сегер ставит каждый раз. На сегодняшний день, недавно у меня пару споров было о войнах, чей уверенно Бух и Хилка
Арбошкар Вайгер Бусуб Динчур Хадьянабу. 70% населения уверены в этом. Казалось, Аллах в Опрос чем кто уверен, делал? Бара? Опрос кто делал? 70% в Мухианоде. Как ты определил это? Да, лама, Исвелла Хайонсу, Исвелла Хайонсу. Да им очевидно, своих всех родственников, посмотрите, спросите у них на базу Чем свою бусул семью. Да, чем бусул 70% своих родственников спроси, они не знают, ни историю не знают. Шайадач, Дуйцара. Это им рассказывали, Арбу Адач, сам связан с Дарбош, сказки рассказывали. Леха, отвлекаешься, шуксу, мозга хабету, отвлекаешься, Он как раз про это говорит, что от незнания они уверены, что Арбуши Гархади Анду. Тилочен, диндат, шу Адач, сам дошду, это марка пшан ламас, дишан бош, дисаном жду, цундель, лес, лукис получается. Что как раз дошду и бог. Леха, или кстати, такого собрания не было. Это как бы ишца. Не собрание, монах просто тилочен, да, хадючник, ду молнаш хадисник, ду акварт чудячилик, ду агашу Адач, сани, дошду и хабяхка, мабую молнаш. Так худа дезуаш. Хума да диеш туш, ламас да диес, марка аба диес хаяту баш. И прифорс дат, а ты дил что царь. И тигр хадулин ду. А потом уже потихоньку добавляться, дешь, и раскрыться. Ярбукет раскрылся после Первой войны. Да, ламас да диезе даже бяда. Но они себя называли, ассоциировали и идентифицировали. Психологическая мировоззрение. Психологическое мировоззрение. 70% населения уверены в том, что Иламус Мухаммад Гархадин Кыламус. Сбег мобилы, это не в тему Эльчсандери, но как раз Тесла, ты теряешь психологическое мировоззрение. Именно и незнание истории, и ушунец, и учил тема, и его духовля получаем, и истории цеха рбахадош, и движение юэл, устихаешь кешка, не в тему ехты нершуна, сбег мобилы. Ронин, дополняя к тому, что он сказал, что вот не знаю истории, ничего не знаю, но они все равно себя не знают, ни разу Коран не читают, говорят, что мусульмане и идентифицируют, и в голове у себя видят там 1,5 миллиардную умму, в числе которых они находятся. И даже Хауслаш, когда я там начинаю вести дискуссии, дебаты по поводу ислама, доношу им аяты, привожу, показываю им, что всю историческую подноготную, как принималось, какие аяты есть, которые противоречат. Самые ярые ногчи националисты, аж дагайчане, они в отношении меня агрессировали и потом становились на жесткую суфийскую позицию, типа «Уайдейш», как наши отцы приняли, короче, в таком виде, «Уайадец дож», «Ламз марх», и все сверху этого, «Телоч», все. Они не хотят там полностью от этого отказаться, потому что также считают, что большинство это приняло, и их большинство не поймет, если они полностью откажутся от ислама. Поэтому такую среднюю позицию суфистов выбирают. Ты, учитывая национальность, что в данный момент ислам защищает вот эта Российская Федерация при помощи военной силы у нас. Да, знаю. Да, то есть воин как бы из фазы как бы этого распространения там, путем обмана через вот эти умки, молнищи, тюлем, молнищи. Из этой фазы он вышел и уже он военной машиной Русни, ихним этим огромным государством, ихними нефтедолларами, и все это через подрусских используется для этого. Как бы, здесь даже там появится какая-то группировка мощная против ислама, она ничего не может сделать, потому что государственный аппарат за этим следит, который готова прессовать любого, кто хоть что-то скажет против ислама. То есть в данный момент даже рассматривать это достаточно нельзя. Это политическое навязывание, силовое навязывание в данный момент. Да, Хасу, но даже те, кто вот так просветились, это к тому, что поняли все, боятся, страшатся открыто отказаться и принять ту позицию, которая там не распространена сильно в обществе. Они поэтому выбирают суфизм, когда им показывают 4-2-4.
Это не стадный инстинкт. Это, я же тебе сказал, это страх. Ну, страх это и проистекает из стадного инстинкта, нежелания белой вороны. Страх – это страх, и все, за инстинкт снятся. Ты свободный человек, ты идешь свободно, двигаешься свободно, абсолютно. Альберт, Ладуа, это две связанные вещи. Это уже страх, знаешь. Нет, общество в тебя плюнет во страха, и он даже в Европе будешь, хотя они там прямо не находятся под прессом, но и изменение шхила самого, и надо, чтобы вот это убрались, и так они кто-то там переселит, и потихоньку критической массы набраться. Да что там, весы перевернутся, то есть, наверное, это перевесит. Но в данном случае... Тесла, ты не прав. В Европе, они там находятся, они домой надо ездить, поэтому они там нигде ничего не высказывают, занимают нейтральную позицию и скрываются. Страхом держать те штуки войну, там, например, если между войнами это была вот такая общественное порицание, когда руснян аехч. А сейчас это именно как бы страхом держится в основном. Но даже не факт, что это вернется опять к состоянию 96-97 года, где опять-таки порицанием большинства будет это держаться. То есть, это тоже страх вообще-то. Будь он в жизни, а вообще цацовойся. Это мы не можем точно знать, потому что и в голову их залезть не может. А вдруг они все лицемерят? Тесла в своем разговоре, он без даже ему, развернуть, да, а конкретно даже того, должен даться. Да, шанс сердцем могут так говорить, и да, полностью объяснить, да, разложить ты. У него не было исламского понятия, ислам, в этом была проблема, что он не знал, и мы не знали тогда. Царца, Игур, идеалистические гуры. Он не знал ислам, ислам, да, это мы сейчас вот начали понимать потихоньку, что такое ислам. Это западняк получается. Мы его просто исполняли, Иламаш, Ицари, Ламас, Дави, Марнаш, Хабари, и потом потихоньку Аллах. Ты раб Аллаха, Бог, он голову убивает, вот из себя делают раба, получается. Сперва рабов Аллаха делают, а потом раба этого правительства тебе делают. А я это, он и ланил. Вот так надо распространять, я шмадую потихоньку. Самое страшное рабство – это рабство в голове. Вот ислам – это самое страшное рабство. Да. Это ислам известный за Малик ибн Муаз. Малик ибн Муаз спустя 300-400 лет после Мухаммада, как ислам дают даться, до этого это и не был ислам. До этого это ислам Божий был. Покориться, где Бог, то ислам. Да, покорись мне, покорись пророку, Богу, и просто. Потом они это как название религии придумали. Им же надо какое-то название, оказывается, новую религию. А он там ходил, что он покорится, что поехмару, что он покорится, он ислам, что поехмару, что там вся эта компашка ходила. А потом, когда уже из него для империи, милитаристский, пропагандистский, христианство, оформить, им же нужно какое-то название. А где ты его возьмешь? Поехмару, эль-хилишма, название. То есть Мухаммед должен это название упоминать, чтобы это легитимизировать. А он не говорил ничего, кроме того, что сон ислам десу поех марусу жебра, я не сон ислам десу. Они сказали, подмену тогда совершили эту. То чем ислам деется, просто ислам был, динду и название. И с тех пор вот так это пошло. Подмену им. Ну интересно, он думает, ближневосточные страны, карикатурно, диктатурно подчиняться лишь правительству. Карикатурный диктатор шбухцы я аж. И Коран каждый раз от сура ты да са движешь, а переводишь, приешь.
Я когда читаю, у меня возникает мысль, бред, реально бред. Но когда ты слушаешь его в исполнении арабского, Коран, короче, таджвид там, все правила чтения, таджвид лучше. Ешечка, ладушка, до того хаздук, амел, да, чтение Корана очень красивое, успокаивает. Но факт то, что это все пришло тысячелетиями к этому шли, вот этот таджвид к этому шли тысячелетия. Но киету, ладух, вел, киету, что? Но бредюх, реаль, одна сура за другой бывает, повторяется, и через каждое слово Аллах велик, Аллах могуществен, Аллах ведает. Простите. Эдерсон, интересно, как этот таджвид сформировался и зачем, и почему, есть ли в других языках подобное такое чтение, песнопение? Писатель Уйбани Каля. Тесла Атила Уйхеон. Националист Кочу. Салат писатель, ват, стихи, поэт, язык. Националист. 20 лет за книги Азла Рерихи. Бани Каля. В 20 лет? За 20 лет. Дали бы 20 лет, ты бы смог бы одну книгу написать. Да, записал бы хотя бы свою автобиографию. Не, ты бы написал бы намного, внятней, намного осмысленнее, чем этот Коран Мухаммад продиктовал за 20 лет своего правления. Я думаю, крайне сомнительно, что он ее всю продиктовал. Там, скорее, мишмаши от разных. Там, что продиктовать, да пецами, там и из Торы, и из Таурата, и из Евангелия, и из Талмуда, так, разные, что и из зороастризма, там, разные, что закидывали, лишь бы и книг там я ярче. Да, абсолютно. Нельзя было ударить грязь перед христианами или евреями, те сантом, как видишь, тут, есть там пару сотен сохранившихся фраз этого. Ты как писатель за 20 лет, извини меня, ты вот такую мог бы составить? Космический кинешь, да, за 20 лет, чем. А вот котяк хумдутига Абу Лахабуй поймали, да, девуш. Цогляд сейчас, инзери садистические, я дукца, инзери фантазии еще. Его жена обмотанная. Его жена на шее с обмотанными пальмовыми обжигающими ветвями носит Абу Лахабу дрова под котел, в котором он жарится навечно. И там это смакуется еще, типа... Абу Лахаб, сказали, Масадуи, Сур, Суанхэ, Адуишер. И потом по сей день в будущем дюйцеш, и шхирду Бог, дюйчду остана Коранча. Хилла Бог, да, схирду, элда, схирду, как в будущем это говорится. Табат еда дати. Аль-Масад, название сура Аль-Масад. Типа пальмовые ветви яйцам перевод, Масад Бог, пальмовые ветви Бог. Все тогда одна и та же, да. Мы об одном и том же. Пальмы, что тебя? Ветки, что там мексуют. Там типа эти пальмовые ветви упомянуты как те, что будут на шее у жены Абу Лахаба, и они будут обжигать. Подожди, она эти пальмы, они появляются или что? Это пальмовые ветви, гудухаем, веревки из пальмовых ветвей. В те времена тогда рабов наказывали вот этой веревкой из пальмовых ветвей. То есть в тем, что они впитывались, они причиняли боль, насилие, да.
Есть движение Вицика, эргостельно и националисты. Тогда наказывали рабов этими пальмовыми веревками, которые впитывались в кожу и причиняли страдания. Он поэтому ляпнул это все. Они впитываются в кожу, типа, пытаясь влагу высосать, что ли? Механизм уехающий. Высыхать ешь, намочили тебе, надели, а потом она высыхает. Вода испаряется, они натягивают, получается. Не, веревка, он же пинковый даже, она канатто, он кожи тихо, и моется, да, мадуцу, видимо, из пальмовых ветвей, сушеных веревка, наверное, особенно вот такая неприятная. Канат, это змея, он гонах канат, потому что змеи не могут этот кочевник, эргиац, он неприятный на это. Перелезть через него. Мне кажется, это до хуизя, чтобы память терял, натягивали кожу, свежую кожу на голове, лобной часть захватывать ешь. И потом, когда высыхала эта кожа, связана ашо, умудаищаться, эта кожа высыхала и стягивала череп твой. И постепенно человек забывал, откуда он, кто он, просто становился рабом, чистым рабом, исполняющим обязанности. И сам хилюкайся. Дело не в этом даже, и ум дается, фантастика, это сказки. Сказка дует, это все равно, что представьте, что по 1,5 миллиарда перебачишь людей, Дед Мороз, Санта-Клаус, говоришь, летать, олень, летать, беш буцун, думаю, хочу, давай, может, летать лишь. Санта-Клаус, он альч кварта бакш, короче, волшу и бог, через дымоход, вол, короче, бог. Представьте, дебилизм, еля, ишь ты, что он думает, там даже хуже. И мы в этой ловушке находимся. И огромные ресурсы Русни сейчас через подрусских направлены на то, чтобы мы не могли от этой сказки отказаться. Услышь. Царезуно. Шварцун. Короче, выкинула его. Видимо, на него напали эти бродячие самураи. Тесла. У китайцев была такая пытка. Просто капля ждать, там бац, и уабуш, не скверти буш, сабуа, и держали там день-два дня, буквально через час-два часа человек начинал с ума сходить. Что-то в этом роде санду и вечина, короче, ветишь, поча, бокса. Но проблема не в этом, проблема в другом заключается. Какие вопросы у меня с этой сурой возникали. Причем здесь дерево, почему дерево должно попадать в ад, и причем здесь вот это именно пальма и пальмовые волокна, почему они должны попадать в этот ад? Вот в чем вопрос. Лауреаты диктаджиду. Да. Так. Что у нас? Кто из Андалуховой? Насчет этого пытки, если человек от капли сходит с ума, после того, как он сойдет с ума, ему уже плевать, что с ним происходит. А если он не сходит с ума, то ничего такого страшного в каплях нет. Не, это инквизиция Это тоже пытка. применяла. Да, Пытки, это он пытка. он даст даже, и потихоньку ты гниешь с этого места. Это невероятно просто будет. Он говорит, что поначалу капли, а потом иметь он начинает это гнить. Гнить это уже другой вопрос.
Мы Естественно. говорим о психологическом состоянии, не о гниении. Ну, потихоньку, наверное, ты эту травму психологическую травму ты получишь точно психологическую после, а потом ты Да, Мы это говорим удары получаются по психологическом, давайте голове, говорим которые о будут психологическом. отражаться у тебя капли и лавы, будут хорошие как бы удары со временем. Ты привязанный, и одно место тебе это. Сахар, дуцики, потом мясо покажется, потом, в общем, Ажат, давайте вот логически рассуждать. Мы говорили о психологическом состоянии, никаком гниении речи не было. Если там гниение идет, там уже другой вывод получается, естественно. Ну, мы пытаетесь на каком месте, ну, через какое время, по-твоему, и хайрверу? Маша, слышал? Но дело в том, что хайрвер уже ему все равно уже. Ну да, но боль-то он ощущает, животное тоже дергается от боли. То есть он будет продолжать орать и дергаться, хайрверче. Еще и вода холодная. И она потихоньку капли покапает через определенное время. Самхат Мегиши. Мега. Хата. До Татекла Бог Осен бен Худер Богш. Цодитер Алдоке. Шатан Бойсона بقرة دوشور بقرة دوشنا حشنو خداتس جورير جور مت خير ودلرش شات أقصى تيري أو إيش شوزو قزو خلتن قزدو خلشاشي كانت خلتن يخايا حيا باش يكان شوي قرش على تاك عير نوان بيومر تيوان ديت نقصوي إيش يوم خليرشين داسا دا خدر خيان الله وقو تخاشن الله مش ملاك شدر بقرة دوشنا تانو خداحكن على دوش دلهم بدو حسيت تغلاه دينا إيش هنقول در ناغن قول در إيش и хазишин ишти олуш. Это потому, что сура 2 называется «Карао». بقرة دقة كراوة خدو البخاريز بخاريز حديثنا دو تن حديث تباب переводом Абакара Сура Дом, с переводом Аях Ешади Ши, Хайн Цунахухиет Али, Хайн Нени Аях Фармироватия. Сыглю шо. Сура Бахара с переводом Али, с интернета забитая, Ладух или Аях Дадиш, Хайн Учаулю, Исламик Том, Масих исламский сайт, он и переводчик. С переводом Деша, Деши, Султа Хайнени формировать я поех. Истулил дуй и ядатия. Съешнау сюрхайтич бредион. Одно с другом не связано. Начало яц, конец яц, середина яц. Тига дючдек цамалек дат, дукумалек шду, так хинз дешма дюшна бакара хума та бакара дюш, кидек дюш да. Чудеса были только в прошлом, Баха, Асол. Так и до السعادة بوخشو لتمرش بعد صار ثاني سرون الدنيا شنو مو قيت يوبشم تقيت بقرة سوالت البقرة ميكانسكая сура. Muhammed Mekke еще не сбоч, дочь хрена. Типа меканский суд был чох эде мерза, типа ютерцай, туас нет принуждения к религии там. Вот чох мерздюч, эдюч, сурдус. Сун дуалдехтена сура от-Таубаду, сура Мича Олцунах, который нет отменяет некоторые аяты из суры Бакара. Иштунах, саду, иштатор чхольшту, как правило.
Ондай бахвы, с переводом дешевле, а мне не одежд мальчик. Сунюхи малык, что дуйте, а сердеж, хадери, формировать, ебахас. سقيت أبوشن هنستغن أوقات دنيا دعسة قيسمة شبو مصو آوردات إن صلاة تلتنا إبراهيم بيامر هاوتيغا تاتيغا موسى أنا عيسى نتاول وقشوا وشو يجوا إشي واوات سرازو إبراهيمو أصبح خان هنز إي أدمشن وين قردوش خلج استوعيرن خلت تغاسون دشي عادت مارخ شير تاع جيمس تاع همش دربوخ سام ديتو وقو على مالك شرا تا جبريل الملك وين قون يشتغل تي القيس مشتغل هرشا دال الله داعي تندو هر تن اشتو هنا تو خاجنا وستو اشتو بوك ديلوش داسا اسم وجناش وين قردوش خلج تو ديش على قردوش درباوش اتغنا ديش مديش بقرا دوش دون عمران دوش قيدك دوش مسوما دوش صار Из массовых религий Шадони шел, что чудеса, чудо всегда в прошлом. То есть Санхейн чудеса Щербош. Современные у них никаких чудеса не происходит. Идиш дуй, короче. Все чудеса в прошлом. Hiç daha önce Malik Şir, видимо, hiç daha önce Стелс всего мод. чудеса. Искусственный интеллект, роботы. Что такое? ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمؤسفين الذين يؤمنون بغيب الفون. Короче, в общем, иштадула жуй. И Бог дадула ща. Убага в этом писании нет сомнения, которое является руководством для богобоязненных и в котором нет сомнения Бог. Так. Ты противоречишь, кидаешь, вожешь даже и суд, адул дель чакдаль, далее он дуккари отчах. Цундет или с переводом хаджа-хаджи. Ела дугор ел дюшер Мнений вещь фунгенда малых шкула дуйте, як создать и мнение, цундет или زما اتو دش قردوش خلج ادمشن قردر ما باغيتو ناغن قردوش خلج يوطاق جبريل الملك هون قيش تخلوي اشا قيشوش خلوي اوش قاقي ندع تعمو هما بور مداتري جوكتيش بور داتر قيشارا بور داتر اسد واز باغيسم قيشوش خلويش او قوش دات план отцуман. Первое время мама от Хадижа ичи хати веди диошос пещера хида чуть. Ты дашь, короче, я насица дошла, Джабраил дверсин шин омур дина шин ати дюхарус пещера хида чуть веди. Сигарду шалла, султа уже цашия ширком обрасти, дина уже шиос пещере чуха, ты да уже масть, вот шайла чи омур дина шин. Шалла четыре нюансы, конечно. Даже и Бакара предъем. Коран садул, что Коран чаха, он смыслил, он мяна душа, шико сурду. Это сура Фатиха, сура Нас и сура Фалака. И по сурду он единственный самян душ. И все. شاهدوتن دو كلودت شو تعام يلانشنا اتخنا دوسين ناغن تاق اشت اتخازشتي دشوا لاسا اشت دوسين دو باقش То есть начало, конец душ. Когда дышать бредью. Начало и очень конец, чуть середина. Из случая в случай прислушиваешь. Деш болсна, юрит каяче, он тафан ахцак. Он صحيح бачкан юрит каяче, выгодно, это цукер, уза, дошел сурами. Так в Коране несколько этому чуть ли не повторяется. Некоторые 10 раз, некоторые 15 раз, некоторые 7 раз, некоторые 6 раз. В разных сурах аяты повторяются.
حاجة أزدش جناها القطعة ما تخاطر دو بايمر أول شيء كفتي مهن لا شكدي عشان دوغا دوم خردات صن أولي سو أقنو قيد أدوش جناها يخصو تيغن شين ليش بيختنجر تقصو تبيلنا شا تارل ولنا قالي هون الله ساعات دي شان لقطو تبيدش إديك سدونا Jānis, lejš было писало, и так. По жизни был жадный, ни одного раба не освободил. إذا что ребс бэцанца нормально хэттэ могли бы исказить, скрыть или что-то там другое написать. Ну что запишем, давай. Подозрение, что все-таки и Бухари, не зря он персом был. И реально что специально не тяхтует. Как раз таки, и озвучил Малик Ибн Муаз был, он паузу из-за пинга задержки в Я интернете. не знаю, почему меня не слышит. Я говорю, Тесла, этот Милуй, Бухари, Уй, это диверсант. Да. Бухари, он написал, кто Бухари, он был современником Малика Ибн Муаза, правителя, халифа, а этот Малик Ибн Муаз был этим зороастрийцем. Я тоже думаю, حتى Türkçe ne kadar hem boşluksal talcu yazışı هو كاليان уж или هو листья живет еще опиум уж на чья язык чин да где на Маршал Дума Серега Мадуаби Ега моей конспект Ега получать, не ломайте эту структуру. Как раз и штагайте еще, как она есть, ниси азинцо, и бред дуэль. Другого нету, какая разница. И Бухари, и бред есть, чайный Узбек, Узбек, он Бухару пришел, хавалин наш, хавалин и Бухара, там вот рост получается, там получил и образование, там глухонемой он был 5 лет. Это же персидский лад, надуете, юкахил, ну будешь 1000 лет. Ибн Сина, Иза, оказывается, узбек. Рази, узбек, короче. То есть, это все вот Тогда не было узбеков. Понятия узбек не было такого. Да, оно потом придумано. Ну, скажем так, это потом государство создали его, потом так узбекское государство. То есть, Хажиш, узбеки это же тюрки, да, тюркоязычных, узбек. Да. А получается, там тогда тюрков не было? Имеется в виду на этой земле, Узбекистан. Сельджуки были тогда, потом Сельджук, что тюрки, Салла. Сам черт не разберет. Эта территория была под Персидской империей очень долгое время. Просто очень долго. Меркела был и Таджикистана першего, что будет Тесла. А тогда и эта территория была. Персидский матхаб сандук лача. Телевизор хош. Помнишь, армию лучше. Сельджукский халифат, сын Аль-Арслана Малик Шах, это был Иран, у них столица была Исфахани, это нынешний Иран, по-моему. Персии, получается. Да. Сельджук, вообще Алчукчеш, Волч Север, короче, Атат Бельхилбуш. Предки вообще Чукчеш, Болчку я не лерин был. Сельджуки оттуда пошли. Сегодняшние сельджуки, потом сегодняшние турки, тюркоязычные народы, то есть казахи, узбеки, там, что ушли Эренбу.
Они вроде бы не потомки Сельджуков, они во время ослабления сельджукского халифата начался эпоха османов, и эти османы, кочевники с Алтая, по-моему, с тех краев кочевали и понемножку переселялись в те стороны, и соприкосновение было на землю Анталии, где правил сельджукский халифат, тоже Византийская империя, это нынешняя бывший турецкий Нет, уезд. просто ты единственный путаешь сельджуков с аббасидами. Аббасидич, халбу, Иран, Шии, Перс, Шии, движение. Да, и сельджуки, тюрки, Эл-Хилбуш, и Ахбохшил, и движение. Вот, да, именно вот Анталия, Олшах, это и Византия, завоевать, что он 12 цан. Пока молчать, да, щер. Тема тельнира, слово Аллах, откуда, происхождение, возможно, деш булшнах, отрицать, даш, дац. Аллах это имя собственное, олцер, короче, как бы. Аллах, Аль-Илях, до типа объединительный, олцер, но по факту Аллах, Аль это был бог израильтян, Эль. Илях был бог египтян, то есть бог солнца, что у тех, что у вторых. И Аллах ищет объединитель душу, если что. Может, я ошибаюсь, но аз дуктылом теле и кордиш, остях карихсунус был. Вроде бог Луны там. Бог Луны, Алгеш, просто Ниса или Адыре исправить. Да, Бог Луны, вот именно. Что у тех Бог Луны, что у этих, и Аллах, и иврите, и Египте объединительно, и Аллах лакцунах. أسخاتنشنا سوق شيء إلا هو نشاش الله أول بارخ سوق تاق أصلا باكستان تخاتنشنا إندوي ديل تول تون شمتر هولو تغاك تو الله بار أزبوتين شو الله تغل شو قنك شين خاتها بار أصلا Мата, Иллях дуису. Бог, просто Бог это Иллях. Но именно царь, Аллах, мичердай Аллах, хейтиш типа объединительный, Аль единственный, Иллях типа Бог, единый Бог, сон объединительный, душа ее, ол царь. Но по факту такие годы, конечно, сказано, что ты Эль, от слова Аль, это Бог израильтян. Бог Луны израильтян и Лях Бог Луны Египта. Ишт объединительный дует. Тахтахан Бисмиллах олуш, Лях Лах ола, Альхамдулиллах ол, Аузу биллах ол, Аллах мацаоля Лях олка. Абу субшна масар. رون إلح تلال عقيدة إيش تطلع إذا يخ أخ شدوش أخ يخ إذا древний греческий бог Луны Ях возводит Ах возводит вот Иль это то же самое как Эль Ях Ах еще Иллах дальше дворжлок шиндешу. Израильский Яхва, Бог Гуф. Так, из-за дуюха сердце Корана, сура Ясин. Син это бог сирийский, бог Луны,
Так, дадула чхена ясин, али осин, али кайк шхольштон, аза. Объясните, Дарьяш, первый сурят, дёхол, ура, хамадилля. Кому это обращение? Тема я. Фатиха, дух Аль-Фатиха. первый. Открывающая, да? Кому там обращение? Ну, в смысле, от кого и кому? От Бога и Господа миров рабам своим. Не-не-не. Националист. Он иссакета, это обращение наоборот, раба к своему Господу. Да, Бисмиллахи от кого рахмани получается? В рахим, смысле, Бог. Во имя Аллах Аллаха. обращается к тебе, что ли, или что? Правильно, Чей ответен, да. Там начинается во имя Аллаха Всемогущего, Гунядина, Минядина. От кого это? Ажла, Альберт. Перевод этой суры звучит так. Во имя Аллаха, милостливого, милосердного. Хвала Аллаху, Господу миров. Тебе одному мы обращаемся, Тебя одного мы молим о помощи. Веди нас прямым путем, путем тех, кого Ты облагодетельствовал, не тех, на кого пал гнев Твой, и не заблудших. Обращение раба к Господу типа. Но вот это начало именем Аллаха, милостливого, милосердного, именем Бога, yok смущению цыга, именем обращают только того, кого из толпы выделяют. Коран это слово Аллаха или нет? Коран дуй, и Аллах идешь, дуй. Аллах, бред юки, модердитивый. Не, сейчас мы не так, сарказм, да, свой. Аллах идешь, дуй, Коран. Ну, так считается. Дахетич и Аллах и дошлу, Аллах и крайний дошлу, воздешах цакиеччуна, возмянах эхцакичун. Қиетё? Но возмянах эхакиин, сугуба кетчун, из yok бредью. Ну, смотри, вот и Дёхол, и Сури, первый, и 7 аятов. Там идет во имя Хунядина, там Аллаха и так далее, и так далее, и так далее. Кто это говорит? Век вас эльчох цакитер мецун. 114 сури юк эха, Коранчуа, 114 сурду. Вот 114 сур юки. Начало, конец, косурду. Это сура Аль-Фатиха, первая, открывающая. Раз. Сура Аль-Ихлас, Кулх Олвайцунах. 2. Сура Аль-Нас. Диду. И сура Фалак. Иди сур дуктуюк, смысл ёж, начало ёж, конец ёж. Хитайр кшайг, хокетер вож, хот эхуер вож бредю. Альберт, кто говорит? Мухаммад говорит. И Бог, начало, конец Бог. Разница. Первая сура. Там написано. Во имя это сюда. От какого лица это говорится? От чего От лица? лица Мухаммад Лара. господину, от лица Мухаммад Лара, господину. Мухаммад Лара. Но если Мухаммад говорит так, не получается, что это книга от имени Аллаха. وتون بقر هذا دش نشناتش. Ой, Масар, Элем Нахсар Хубох, это прямая речь Аллаха. То есть, Тун Кёрчу дилендуис. Тун Кёрчу хаду охштег цуда элла. Тун Кёрчу хаду охштега цу мух элла цу из во имя Гуняда Минядина, говорит, Айса. Муду из, да вообще. С переводишь, ладу говоря, китерёцуна.
Перевод есть, Масуаур, переводчик есть. Там О идет, чем тогда говорить? идет речь от третьего лица. Я попытаюсь тебе объяснить. Может, это и неправильно, но я, исходя из некоторых версий из сур Корана, пример приведу. Вот перед каждой сурой, начинающей, написано в Коране «Бисмиллах», да? «Бисмиллах рахман рахим». Но не везде это произносится, не читается. Вот когда читаешь суру Аль-Фатиха перед намазом или когда открываешь Коран, наверное, это уже дописано те составителям Корана, кто их собирал, с именем Аллаха. Я это делаю, да, читаю вот это дальше. Бисмиллах, это приставка с типа имя Аллаха, Аллах Ар-Рахман, Ар-Рахим, милостивый, милосердного. И Алхамдулилlah, там дальше продолжение идет. Примерно эти возможно, это вот так прибавили, наверное, когда ты открываешь этот Коран, читаешь, или становишься в молитву, я умею шейна, там, духов, фум, шдешена, бисмиллах, ол, или нохчишен, бисмиллах, рахман, рахим, ол, ну, Арбош Салафич, бисмиллах, что кладек соно, до только там, Коран, тяхайламаз, тяхайдот, говоришь, садухметкша. О штате полностью. Ну вот, видишь, непонятно. Вообще, по себе, теперь к этому вопросу добавим еще такое. Аузу билляхи мина шайтани раджим в Коране нету. Амин в Коране нету. Азо правило. Ламаз дешена. Ламаз дешена. Зачем мы это говорим? Альберт, послушай. Ламаз дешена. Когда первый ракат делаешь, читаешь первый раз суру Фатиха, начинаешь с аузу билляхи мина шайтани раджим, бисмиллахир рахманир рахим. Второй ракат, третий ракат, четвертый ракат, или 2 раката, или 3 раката, утренние, вечерние намазы. Только на первом ракате говоришь аузу билlah. То есть избегаешь шайтана и потом с именем Аллаха. Третье, это уже это составители, это может пророк, и скорее всего пророк это добавил. Где это написано? Ну, я не знаю, где это написано. Ну, где? Нигде теории, теории логические. Все. Дайте мне пруфы. Нету пруфов. Нигде не сказано, что это от Аллаха. Пруфов, зачем мы говорим, откуда это взялось? Конечно, Абу Бокр так говорят, я это не от себя говорю. Это не первая сура. Первая сура. Короче, давайте вот конкретно, давайте конкретно говорить по факту. Откуда это взялось? И давайте, если мы найдем букву карбоевой, или буквой, но буква агайтиш, меча бух. Это, Альберт, как раз сура Фатиха это не первая сура. Первая сура это сура Икра. Но она в Коране 96-я. Бух балбила оболчен. Как это не первая сура? Если в Коране это первая сура. Сура Сахих Бухари Бухбон, где говорится, ангел Джабраил пришел, душил Мухаммеда. Даже сура Бухари, да, за сира, дуй, описание жизни пророка. Первый день сура и Кораду. Читай во имя твоего Господа Бога. Но почему-то, когда Коран Хафса составляли, они сделали суру Фатиха. Фатиха означает открывающий. Ее поставили на первое место, так как название этой суры открывающее.
قيوبو بيز قيميل بو Не, بايل а بيعون что будто سيرة бы, داليش سورة بخاري داليش قيوبو بايل بيعون нас. и Бог побатись. В Коране Абусул первая сура буйма это самма бэши. Фатиха. Абусул То есть буй алам. ты, получается, ты говоришь, что Коран это уже неправильная книга, и Ты мудрите. мусульманин. А? Ты мусульманин. Абусул буй. Бусул буй, лати и мудрец свой. Мы говорим, Не, сабаде. Тут надо все понять. мы говорим о объекте, мы говорим о какой-то теме. В теме что? Если если кто Надо сейчас понять заявил, сперва. кто сейчас От заявил, какого, что от кто-то Бухарь чего, от сказал, какого букв тебе получается, надо что Коран отталкиваться. неправильный, и мавдуиз, а Бог. Значит, Коран Абусул буй неправильный. Элбер, Коран хатан Фатиха да. должен быть Мухадица. где-то на Это 3 месте, история. Абусул 15 буй. месте. Мило. Абусул бела. Ага, бог. Эс байлбин. Бух. Отталкиваться. Башхальчи. Абусул Ты бар. меня хочешь сейчас в рамки загнать, что ли? А Ни в какие. Вообще ни в какие рамки. Мне надо понять. Мне надо Да понять, от ничего чего понимать, я отталкиваться. тебя Румун бух спрашиваю. был бы. Я тебя не Румун бух спрашиваю. был бы. Это и было. Ронин Сабади. Диалог надо вести на равноправных ситуациях. Элберт, عاملين سابادي Элберт har så تقيت استند باش هوت شونسو ها انت ديل قام يعضو ال تجات لوجيك يو ال استقدتش دني لخ شو Лох квартет, давно определился. Я говорю, кто-то, я не запутался, кто-то заявил, что Аль-Фатиха это не первая сура. Если в Коране написано, что это первая сура, почему он ее Ты сейчас выкинул? так говоришь, Бог Балби. Тебе правильно говорят, спрашивают, ты или истину ищешь, или хочешь, что ты хочешь, до чего ты докапываешься. Если по исламу, по Корану, если ты в это веришь, Ромбика, это первая сура. Он имеет в виду с точки зрения Корана, вот Коран сам может обосновать, почему Икро там, он там стоит, хотя вот здесь стоит. Не может, В вообще том-то и дело не может. В том-то и дело не может. Да, бля. إيش دول حياة حديثة دقهم بقعون حهو بغبار Тундай махет куну, милох бух был бы, мусульманин, атеист, агностик, я крестьянин, мне надо понять, с какой стороны к нему этот бух поднести. Ну, он сразу позиции, давай с точки зрения, например, суфиста, с точки зрения кораниста, что надо было вот так. Например, ну или даже не с точки зрения, а просто сам Коран, например, может обосновать. Не может. вопрос. Сира Мухаммада говорит, что первая сура это Икра. И любой дештаги, адахетичи, просто даже хюжри дешну ушел. Пали буха, студент кулака. Цинк адахетичи первую суру. Миладу эль ахетич. Любой чу арду цинк. Икра аду первую суру. Да, это понятно, но он имеет в виду с точки зрения Корана, это можно доказать? Как бы, Кстати, кто это? Да. если кто-то скажет, что не Икро, например, первый сур, а там... Никто не скажет. Это вопрос сейчас стоит в том, что Бог был худой, ему доказать, что Коран это настоящее слово Аллаха или Бога, или Не, я понимаю, он, чисто с точки зрения кораниста, скажем, главное кораниста, уже это не исходить, просто сам Коран, чтобы мог
себя как бы защитить, что ли. Сам Коран, Ибрахим, тебя полностью дискредитирует. Просто третья сура, сура Аль-Имран, от сура Сани, просто шашах полностью айоқық туши. Будут что? Путается вот это сын, дочь, Марьям, дочь Имрана, сестра Харуна, Мусы, Бош. Это имя. Короче, Мария там перепутана, да? Мать Иисуса, типа, короче. Так Царь, исторически. короче, 1000 лет между ними есть, но однако получается сестра Харуна, Мусы, дочь Имрана. Короче, по-библейски там или по-торовски мудрость, у них как бы две Марии было, да? Там одна 1000 лет назад и одна только вот Не Марии, мать не Иисуса. Марии. Там была только одна Мария. Действительно, сестра Харуна и Мусы была Марьям, а Мария была мать Иисуса. الساعة خدت ما جيش إيه خيش ويسو خشون خات إيه هو هر القرآن عثمان بن عفان собрать набу шумма дуй в единый этот в книгу. А до этого мусхав шхилят вахт и книг шуй разбросанный масага ишталаба. А куза хадис то передается слов Ибн Мас'уда о том, что пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: кого обрадует то, что его полюбят Аллах и его посланник, пусть читает Коран по мусхафу. То есть, кто хочет, чтобы Аллах и посланник его полюбили, то пусть читает Коран по мусхафу. Этот хадис передали Ибн Шахин, Ат-Таргиб, Абу Нуайм, там и так далее, короче. Шейх Альбани назвал хадис хорошим. В общем, Масум Богр, мусхаф шотхена, хилама яц, как бы. Такой мураму, читайте по мусхафу, если мусхафа не было. Опять-таки, за мусхаф по мусхафу Бог за сказки он в дальнейшем придумать. Первый Коран собрать инок. Абу Бакр собрать инок, первый Коран записать инок. Абу Бакр он يقتلت عمر خليفة الجلد عمر وشيء كران صبراتين أبو بكر يدك دا جناعون صلت عثمان كروشي خليفة الجلد صو عمر يدرش دا قدين شيء درك صبراتين Да. حدوخ короче, да, на сегодняшний день длится около 40, но по минимуму халящий 30 разновидностей Корана, то есть мусхаф нафс, мусхаф, хавса, мусхаф, варша, мусхаф, короче, хайнех, минех, короче, около групп, просто по минимуму, где-то 30 разновидностей Корана, да, и одно другому противоречие. Да, просто вот все это время там на кожах, на кожах писали аяты Корана, там на костях писали Бог шуммадари. И тут вдруг мы видим хадис, где написано читайте из мусхафа. То есть там явно нестыковка, да, то есть явно не предусмотрели. То есть она цугайна хилдат элду мусхафш. А куза мусхаф ирдеш элду. То есть уже после собрания как бы один хадис дуйгуш духой. Хотя он назвался хорошим, достоверным хадисом. Хасан духой хадис. самое не творило, что где что Коран мусхаф, если что Коран мусхаф. Ну да, има боя мусхаф. Смысл другой Коран может. Вообще мусхаф. Да, но мусхаф это то, во что записан, как бы, да. Жейн Борг, ценным духе мусхаф. Жейн духе. Говорится, как раз
час где-то назад, 21 чем-то было сюда тоже. Что же показывал какой-то ролик, я выключил именно на этом моменте, он рассказывал, Марван, по-моему, после Османа, он тоже, если я перед сном что-то не попутал, тоже какой-то свой сборник сделал Осман Интегритон. Или перемешал с чем-то, или Осман Дихтена, Ибн Марван, ну, их его. Он тоже какой-то свой мусаф составил. Ролик хватит 40 минут. Альберт, по-моему, ты тоже его, вы вместе его начали смотреть. Ты помнишь этот момент? Какой это момент? Дышло и приморване хиллак собратинок сира дон Ибн Хишама сира ду собратинок приморване. Ну, я выключил его, набил, он притянился, ну, вот помнишь, 20 Альберт, тот же ролик 40, давай поставил, и так сидим, а потом какой-то ролик YouTube с YouTube он показывал. Он им говорит, говорит, я не знаю, вот тут ты где сейчас, у вас какое время, ну, по-европейски это было 21 чем-то. Ну, к 10 часу, скажем. на продаже, на обмане, на перекупе. Я помню твой, а ты вот не 40 минут, и так целый день Да. сидел. Какой момент тебя интересует? Там про Ибн Марвана, сохранять? момент был, я уже засыпал, я телефон выключил, он рассказывал, с Османа, Коран, это Мусхаф, вот что-то переходил, там рассказывал, я уже не помню, я уже полусон тогда был, и он начал про Ибн Марвана говорить, это ведущий этот ролик, как это комментатор этого ролика. Худой что ли, так здорово. Я тоже пропустил момент. Так, Робину Бог штыка, вероятно, что я попутал. Маршал душит массагер. Аdik karşı maş al. Хедер дует. Далдик на ушту. Сира ду из автобиографии, он типа расколол Луну, это сделал, то сделал Бог. Мухаммедом приписывать еще чудеса, что лацига. При Марване и наш Сира ду и собратья. Ну, он слышит, Хавиан, милует через 300 лет. Вот представь, дальше, допустим, мы до сих пор сомневаемся, некоторые сомневаются в нашей истории буквально даже 100 лет назад. Даже даже туда не ходить не надо. Ицарт, он белеливающий. Эти охуенные какой. Некоторые думают вот так, некоторые думают вот так, а некоторые думают вот так. Одни на одной стороне, другие на одной стороне. Если бы мы точно знали свою историю даже буквально 20-30 лет назад, у нас не было бы никаких разладов. А представьте, до 1500 лет назад, а потом представьте, через 300 лет назад какой-то узбек приходит и начинает там какие-то эти... А представьте, потом какая-то сира. Вот мы даже не знаем, что вчера произошло, и насколько это доказательно, и насколько это правдиво. Тут как раз таки от и гилк, вой гилк, вой айдл, церг арбошкары бусул динер хадьяна бош. 70% нашего чеченского населения уверены, ютахан. И Мадариас бяхнак. Да, это есть, но это надо искоренять уже, сколько можно, лорд Аманас есть. Автоматом ставят их выше нас самих. Они автоматом ставят их выше. Вайвара дай, получается, беж ниш курой хиллак, цергер гилк швай ецал. Вот это меня очень сильно задевает, и это мне очень сильно обидно в нашей нации.
Еще вот, когда мы этот Голтона антитеррор ауылыш кайна чу нерсы. Та история есть, короче. Он, короче, беженец вывез, короче, где-то европейском, и где-то в лагере, обычно через лагерь же, да, там год-полтора, лагерь аж вывез, короче, ждет это Голтона. Ну, этот позитив ждет. И он, короче, подходил, это араб Борцега. И он к этому арабу и хаствуешь, ну, там постоянно, короче, значит, короче, на руках его носил. Ну, и, короче, его араб, короче, представитель арабского этого общества, которое несет ислам, или, короче, понятие Ерцун. А в итоге оказался этот араб-христианин. Нет, جسر سمعت ويدو خويزة وين تيجر هذه عنده عادش بول ده سورة 4 آيات 23 حديش ديس أربعة دو سمعت عدازن دو دلنيخ يازن دو بيتر بولش شون شيء نانو ماجين بات شيء يجري ماجين بات شيء بيش زود بيش ماجين دات شون شيء тетя по материнской линии, тетя по отцовской линии, boş. İyi da gayet disk arboşan da etendu izvay da tizel da. Sen da etendu oranti ayazdi. İtayazin ya hukstagilleyüş eldat. Akroşan da etendu izel. Ta çüyen dindit buluşan. Moyta zıçita ajan. Az arboşan da etendu. Hun da etendat. Nohşan da etendat. Nohşan hukşdariz. Вот через 7 поколений. Почему вор да вешал он? Чтобы кровосмешения не было у тебя. Вор да. Через 7 поколений у тебя кечана хадиан ти да юкидиан ти он заменяется полностью. Нохчи ти гульсуна хативянчина. Хативяна гульсун ти заменяется. Нохчи я не 7 поколений. Я чибет и ти цел нуждать. Чисто нохчи ти гульштуцуна. Иш дует, тигр дует, я крошен, да говорит, так объяснять, это диск. А что я тут он мульку гнал, что тигр дега хороший, все хорошее, хадиян дуй, арбош, динер вулельшен, а ему адишел, сура 4, аят 23, зачитать это, не смог китераться на Акрошен, да, это дин дуис, акрошен, цейр матта, да, это ду, цайн, да, это ду, кич матта, я знаешь, хитр больше бацеряль. Да, и молодой, لازم повторяется, что надо сура это Голтуна التوبة как-то الأنغام спокойнее об этом говорить, чтобы не выгонять его, не пугать его, а верниться, что, и что, это объяснять лишь туда-сюда, короче. Да, и там есть аяты, которые говорят, если бы мы прислали вот эту книгу не арабам, то есть, если не араб пришел бы к арабам с этой книгой, то арабы не приняли бы эту книгу. Да. Поэтому мы прислали эту книгу на арабском языке. Это четкое понимание, что даже если это правда, что эта книга послана только к арабам. Это четкая, абсолютная логика Ютига. Вы пытаетесь не женись, хуйня, зачем нам это говорить? Мы сами можем это говорить кому угодно. У нас были высокие ценности. Это мы могли прийти к арабам и сказать Гармади, Важмади. Пойти там в Англию и сказать Гармади. Это мы можем сказать. У нас уже это было. У нас было это тысячи лет, у нас это было. Почему кто-то должен прийти и что-то объяснять нам? Мы уже в этом жили, уже тысячелетиями. Без никакой там медицины, без ничего. Мы пришли к этому еще, получается, моей дочери. Через 7 поколений ты должен знать, кто у тебя был,
с кем он, на ком был женатый, так, чтобы не было кровосмещения, не получалось. Цигердош. А это у них разрешено все было. Леха, а медицина, так где зор. Последний день люди уверены, что медицина, Коран, изучить, да, что из медицины все, что было сказано, это человек создан из мяса, потом кости, потом мясо, мол. К медицине, а люди уверены, что медицину взяли из Корана, представь, да? Маршал души, Молодец. Да, Маршал, هینچه اشودا دیزونه چه هینچه دول متكلغي شو كويس قيل دول دياسا هوي ذكاوي ويسي وتشاس قانوي سويت سريشن اوش قيات يوروبي полностью анафему يغيتي قوين Хуерити? Короче, полностью, Проклятие. проклятие, охота бить, я шукшен вين, инз вين дол متكلغي شلاس серьезно, баун. Совет старейшин яц Европе. Иш бар полушка, ты запись я еще кусу говорится, а с канал те серия доставку осенжен, да. Короче, Махмуд, Масуд, да, что? Она опубликована, дуй, говорит, это где-нибудь опубликовали? Закай, с таких дольше мали, просто намеком бог. Дерцу, шей бол даргилер бог, шмети шей бол бабьеш буэль. Прокуратура пока занятый прокуратура. Короче, кигина, билгалбах, короче, шейн дол метклах. Что ж у него арвул, шушун, то арвал ватер бунчур. А что я он объявление, я бы harbuite шкуза, айдален, шай бетвошгоч. لا تعرف جيتلر وهناك إنسان نشت ور نرويجا جيتلر ونرويجا نرويجا وش أبارتو جيتلر ونركمان شيء بيزبلت نش وعبو رستريلي من بار يشتغلين زي حق بات بار ده اسم ده صبا ده كان صدقنا تيا تردو تحمو بار هاون إبراهيم وبشي إنترستني ودو هاون إبراهيم تحمو بار هاون صعبو بيج مول نش بس ماشي بشتي بيج يشن بويش بار ساق هوني تيرشان دوليني يز بار مو خيط вот هم فزوا خين سربي دوي بقول تيجا شلونش запись я что кусу крыца что интересно видно кто под кем гуляет. Короче, шейник шхиц полностью шейн дол метлах А на какой это Ахейди, какой мы это определиться не вы? Короче, короче, полностью моссу гуманди, короче, вообще, короче, Кадырова был мост и бар. Обиднейший дух нерцер. Обиднейший дух нерцер. Закай в чьи отеноши обиднейший дух нерцер. Обиднейший дух нерцер. Вообще теперь молниш будет бар, гор медля, вот есть здесь шахинс пока связи, а вача, но хабар да хочу доски бар, да, и мух еще, да. Закай с элегас, элма эле закай с герша, шей бол без барцу. Виж дасолцу без герш барцу. Вайнти бог. Гонда кертин, короче, адам это догоится, изолировать без бар на крайний случай. Короче, шесть ступалги, стурьяц, арболяц, вохуш, бой. По каким законам они мух Ну, и войца, и совет старейшин, шавик КГБшник, шмори, и шмух, вахойшин, куда хабахтен, да? И шарит нам бациш. Они представители воюют сауица, но... Как он денится, Кабел? Ит, чак делик, ит.
Делдам Запись ол шуй. Царь алдес ол запись ол шуй. Юх ссылку хаусла штайр залить что юшуй перевод. имел Бог Бахана из Бехнег. Даггарт Богон. Имел они просто молодцы, ребята. Там поддержка елуч, Масара. Сбална босс, там поддержка есть, но Масара. Удалить мои. Всех малу. Никую цу канале, никую канал название ую. Яц, неважно уже, что атеи. Мы все-таки будем шариать или не будем? Там, как они сказали? Ибраим, суна хаку сарвия. Иншаллах. Ну, по опросам говорят, 99,99 хотят шариат. И что сказать? Ибраим стадам байтим. Вечку. Раз хшнаден, раз. И у каждого свой шариат, да, там, в Раз, голове. да, раз пошла такая пьянка, почему не все 100? Но это бахабидиз мерджин чулта. Уже арбой, короче, двух кубов. Само, что иншаллах, это иншаллах, чеченский иншаллах, да? Вот там пялил, просто дождь эльчан, шмадари, а потом уже всякие парниковые там появились, там, иншаллах, можно что и это нечто. Иншаллах, Бог, воздух гоняет, шлет, а дождь. Уже арбой дохку, уже как бы, дела, пал боя. Чеченский. Мы так не планировали, да? Да, чеченский, иншаллах. Ибраим, лохош, даш хош, хил, тига. Первый под атак, hakot bak мекшму, как Тесла не. Фокус полное, тройное кольцо, ديوتك دو حل دين تلا ويجن خلباخ تعاسك إيوان إيش مولي نجدك شو ويجن دين تلا تسكن هندي مولو نصيحة تشتيبا ملا إشيات صون لامز دا ديز هر دا إشيات وش دا إشيات تو حرام إيت حرام غاسك شو بارباخ нет, ты чё, барбан? Я такой, как у Магомедова и у Исмаила, ислам хочу, Эльрбах. Иду кадую, что ли. Да, из-за баду. Такое тоже было. Ну, уже арбочо, байрам, видишь, чеченский, иншаллах. Типа и цапончеч, тогда, иншаллах, баш. Из Мадиц, баш. Чеченский, иншаллах. Да их я чё, хтerdуц у нас. Да, уже цапает боч. Модель тухена уже. Иншаллах, эльч уже. Короче, це дир, да, цвугов. Viņš mūdu salamdēl čuja negod, srezu nerkš lapoldies, уже насторожиться, no, kā dēlā. Knopti tā, да? И что скепар. Иншаллах, эльч уже несерьезно. عموما لا تخايشون بوصل بدنا تك دول شخاني مو وعلى лицом Каабе или ногами Каабе или головой Каабе или с севера на восток. В смысле? لا في خاطر Лэмзы
Ихуятич бая, моба, пусум тивеч бага. Не, Велвол, тагуй, мертвеца, когда хоронят, каким образом его располагать, куда направить? Ноги на Ноги восток, а лицом к Каабе, боком. Войца, по крайней мере. Да, вот, Вроде бы головой к Каабе, думаешь, в сторону Да, с Кааба. головой Каабе, да. Ногами, получается, на восток, где-то восточная сторона, лицом, боком, ачуюл шулез, ниша яхкой. Боком там, лицом, как бы, получается, к Каабе, там, что, наверное, ну и... Да, не Лицом смотрят, Халдеец, да, лицом Халдеец. Саудовская Аравия, Муду. Я говорю, не Хайф. смотрят там Кааби, я на бок, я упавший, то, чтобы хацакальчи, то к земле тут к стенке прижать твой. мусула. Висетин, ходитин, халаба. Шад аулочка на головой вниз воллише. Заштрома баха, дауюлини таха замая, чехунуюлин хла интерес кэт, таболчна откопать, ведь кара запись карин бар, я... и ни в коем случае меня не укапывать, альдир бах. Так, откопать, халвек, кара запись карин, я же просил меня не беспокоить и не откапывать, Суни да ничто. Головой вниз, короче, на волосу, висит до того шукса. إبراهيم عم شغلتي عياذ لك Что, ну, дуется, Ирчан, Европе, а теперь агент Баш, Жекаевчан, Турция, его сейчас, отметьте, выгопершины. كان مباهل يقول تاخذ просто اوشا ده الهربا قرن وهربا ليت اوشا بيربرش уже اوشا كربلغيش قيسلا شوق نجينيو каждый видит друг друге нас, короче, нас. На, ёх нижению цыган, а веч. Каждый готов затакфирить Бога, а другого так что уже. Абу Ибраим, цикрила, 2 секунды, мушаба же такфирить пить барушу. Велчун, эху, блядь, хадис, токуза. Если кому-то из вас поручили завернуть в саван своего брата-мусульманина, пусть подберет для него хороший саван, ибо поистине они будут воскрешены в своих саванах и навещать друг друга в своих саванах. Короче, духа источник. Шухза, шейх Албани назвал хадис достоверным. То есть саван штихир буба. Насчет этого Сахих Бухари, шейх Албани суэл, Сахих Бухари, то, что нас день мори махшари халгот руэл, саван юч метик бац, то есть получается, несколько тысяч поколений и там будут, короче, берзенц эн от махшари леч. Цагай сунам, кому что верит. Эва, куза, дом, хадис, савана конкретно. Чумаков один раз хутбу сделал, 5 зинцен был, наждик чашт. Машили мы этого что была. Потом там такая паника пошла. Ему пришлось حاجة там خلقش исправляться. حاج ديوخ شينا خلقش ساونش سن هو مش أي حاجة شوي. То есть чего, заниматься холтер, ибо им нельзя ничего надевать на себя, чисто и полотенце и движение. А? Олсуно. Цехезером, ола?
إحرام وتقي حشوة عولت سك ده أيوه ده إحرام ده. Это движение, полотен центра. Вот. То есть, представьте, хадж дух шбу, инзер дух мужик шбу тига, да, тигри. То есть, на них только вот эти полотенца, чисто вот эти длинные, да, на них ничего больше нет. Юх зудри бутен церца утюг, а бег гецханюка, да. Так вы зудри, божри, разделенных без бог шума, людина. То есть нельзя вот мужчинам, женщинам даже в одном месте находиться, хаджа исключение. تعزود دعيش سجينا هون فرمت канал ده سجيني видео. Ela ela берет шрифт надо. Масайт русскоговорящий, милочку он это, он ролик шухтик, что молодой зубеж. Я ему уже признаваться дешь. Я ж крикшу, сейчас бегал. Ну, не буду подробности ходить. Все, что делается в Лас-Вегасе, Миллионами остается там барство. Sög eller qışta يقظوچو حاج ديختم يعني короче صبارق ديلا ما بيخمشو يعربو ما قاعدة درتيقع короче شوف святой священный метка юи ез метка юи ama itiga bol nach ma beur nach boish ma dukhum ginashen tiga ma beurumsh ginashen no she iduter dat bar so tsadawasha yok айгоз юй что золдалах самое главное так. Вот перед уездом, перед тем как они уехали, их вот собрал вот их экскурсовод бой вот собрать бин короче шесть адах дить мегардах шун хузагин долго هم شدوي شون хузагин долго هم штахдить мегардах шун und elch аш қичери дог докуз барах. То есть это ненависть то сурью, я желание йогурю не. Тunda мадислыш мегардах шун док адушун короче. Вот таким увещевают, да, перед уездом. Бег бац, Идут все фибол, рыбеш, лицо, фибол, рыбеш, мабуй. Он так остался бы без работы, понимаешь? Так здесь он на этом деле зарабатывает. Да, я вот гуш мадуи бизнес и гуш мадуи гуш Вейдин, но зарабатывают почему-то другие. Как-то странно это. Вейдин хоть, вейн доход приносить. Как-то противоречие. Не могу никак это противоречие преодолеть. Дин вейду бах. Хорошо. А почему другие зарабатывают на нем? А мы только теряем. Сам хатер дарашки. Я видел этот ролик. Йемене аюгне дагуатин каба гинишун. Нет, уже размножаются они. Местный бизнес, я уж, наверное, завидует. Свой сделает хотят, да. Срочно идею подкинуть надо. Разрушили при Мухаммаде и соединили с этой. Они сегодня взяли и другую Каабу поставили в Йемене. И бизнес-идея Асбарк Тесла, может такую же замутить. Даже название Ой, Чечен Аба. вода есть. Свой замзам, куча замзамов есть, там можно где-то установить это дело. Тесла интересную вещь сказал. Да, Тесла интересную вещь сказал. Он говорит, что раз мы мусульмане, мы в авангарде стоим, там голову отрезаем, там в Сирии джихады делаем, то нам полагается процент от нефти мусульманской.
Еще с нас просят судный день за всех мусульман. بدي يصير موضوع كاس نوية كاتشك حيوان الهواء Кутаясь мало, да, Катар, Саудовская судный Аравия, день, нефти говорит. нам просто поёвывает. Не, Говорю, Кутаясь Ноя мало, Катчик. нас только будут спрашивать. Кутаясь мало. Кавказ шалай халватир бо судный день, говорит. Аллаху, говорит. Церквахтер до худираш маршу яхш. Хумадир худинерашал. Церквахтер вяж. Вай нохчи халватир до бо судный день. Церквахтер до бо. Аш худир Кавказ маршу яхш. Кавказ я нах маршу лучше яхш. Аш худир алхвахтер до бо. Ну, сказочник этот. Кутаев. Вейквахтер до бо. Массу марш ба беш вейхила. В 91 года принял митинг Алан Охчичо. Поддержку Саддама Хусейна. Сами тонем, неизвестно в чем, да. Кричан, одагерт да, има. Да, потом мы еще сделали еще одно заявление, Ударис, в Судан или где-то там какие-то были проблемы, тоже, короче, объявили там, что мы, короче, сейчас будем... Дела, это терпильная идеология, да. Мировоззрение, терпильно, да. То есть мы топим всегда за тех, кто об нас ноги вытирает, да. За тех, кому плевать. كذا число موقع اختلف شو بسم الله دوش خاطر دوشم عربو ماتا مهاجر أنصار مهاجر زيمي وش وبوغ دو مهناخ بخيشون Мухаджир, переселенец, ансар от слова насар, помощь, помощник, будь эбехкан, штелят, дой, зимми, адрия. كرينو جيتل شبو مهاجر شعم باخر تباتنا شبو زيمي دينتي لاس تتسوينكو то есть нахчи зимми бу шей махка аш бу динтي لاس а зимми это чуть-чуть получше кафира. Да, то есть положение, да, асхал яшаун от стегла. То есть по сути, динах, любой бусул таги обязанностью хиджрат, то есть переселяться, я бусул пачхалкш, где там шариат, где там мусульмане, короче. Вообще, в принципе, даже если ты родился в кафирском государстве, тебе там нельзя жить, как бы. Если у тебя есть возможность сделать переселение, ты должен его сделать. А если у тебя нет возможности, ты должен сделать так, чтобы эта возможность, она появилась. Дуй, болхуби на ахчдехкна, то есть переселение, я еще обязан его. Ваджиб, дуй. Ну вот они не хотят переселяться. عطية لازمك حبي أنقذ حالة وشنش. Они не хотят переселяться, Галатули, переселяться они не хотят, поэтому они что делают? Они вот в Германии, там, Франции митинги, в Англии проводят митинги, что надо теперь исламское государство провозгласить в Германии, там, ну, в европейских странах. Тогда им не придется переезжать. Короче, потом предкам Бахара всеми силами, правдами мухаджир халиби шуа, то есть ты должен переселиться. Закату. Закат это переводится налог. Но нагсан хокак зими вишвела он и джизия юшьяц, а мусульмане вела, а джизия платить ешу. Джизия это дань уже. То есть ты остаешься также униженным, таким же рабом, получается, арабов, но ты должен платить, вот, дань должен платить.
Но за эту дань тебя арабы должны защищать от внешних врагов, по идее. Ну, пока кто-то не пришел, они будут защищать. Если кто пришел, они сразу убегают. И Так за что платить дань тогда? И унижены ваш мечердерки. Вот само понятие униженным, там 1000 раз в Коране унижены, унижены, унижены. Вы будете унижены. Мухаммад, лох, И Мухаммад, худо дерли, худо олсту и вообще. Зачем это говорить такие вещи? Унижен. Это какой-то комплекс И неполноценности. унижены был, куда хушила тянтили. вот Элбер, Титул играет вообще. комплекс неполноценности. У Мухаммада был комплекс Нет, неполноценности. рабыш лелут, нормально. Хадижи лел. Короче, нах лерин, цадыч дует, и чуешь, еркшит, и ченч, еч, нах, билш, прохоч, еч. У него жесткий был комплекс неполноценности. Поэтому и есть это слово униженный. С рождения он был униженный. С рождения он был униженный. Его двоюродный брат его унизил. Как? Ну как? Короче, там дерзит цераз, недостоверный эл. Там дерзит на цераз, но дицер, я об этом тоже читал, как бы. Ну, недостоверный эл, отмазались они Ну в как этом плане. недостоверно, если он не принимал его двоюродного брата, Тисарбевич, канот я эл мадучига, цар унизительно глазел, жимолшен. Но они отмазались тем, что источник недостоверный, не заслуживающего доверия. И что отмазаться царь в этом плане. Короче, وصل بولاح وكيرست بوشحال عاش ولاح эмигрант الأبازن короче. Не, وصل мухаджиш, بوشحال дуй, в эмигрировал. Европе, да, мухаджиш, дуй. Сочетливки, угор. коннекции, они же сказали, вам нельзя там жить в этой Европе, там ваши дети вырастут кефирами. Уж уже по 10-20 лет, а что будешь, почему не уезжают? Не, ну угор объясняй. خزدك كله خايش. Здесь платят угор. деньги, все нормально. Не ты платишь, тебе платят деньги, квартиру дают тебе, дом все дают тебе, крышу над головой, кормят тебя. Что же тут получается нормально? Тебя не унижают, боя. Да. Не униженный, нормально все. Мухаджиш, угор خزдك كله дина обязательно. Это не просто там даже ваджиб, это фардуль айн, то есть индивидуальная обязанность, да, хиджра, возможность ялыр тидуй. То есть дина обязательно но ни одна да. То есть ни одна арабская страна не принимает сегодня беженцев, не дает им убежище, не дает им ВНЖ, ничего не дает. Бусулнат, это вообще. Гражданство не дают. А мухилвес, как так? Ну, танцуешь, бараныш необразованный, царь, милтилот хан, европейский специалист, что лот, царь, лурш, инженер, юрист, что лот. И Ойлер. Повышенная зарплата, а бараныш, бац, алюсуна вальджама бош. Иш бацан, тол бош, цаха. А так Светлинский объяснил, он сказал, в Европу езжайте на пособиях, короче, ахшгула, да? لا حول ولا قوة إلا بالله бош. Да, а потом, короче, И нормальный илм дош, медицину дош, инженерию дош, адамаш уйшца. делайте хиджру, короче, Или помогайте муджахидам, находясь в Европе. А его жена и одна из жен и с детьми находятся в Швеции.
где находится сервис, Только сервер европейцам худа üyüştehar barran Кавказ işte. центра. А европейцам harsh худа üyüşte через каждое слово машаллах бог шашбеш. Националист. Началось все с нас. Ваих два харбусов нахдуца телеснерш. Ваих, короче, аиха был, а подтянули, в общем, болотца порядочный, интеллигентный. Лил хуш нах бой. Ваих ебнул, Не. да Первый Бусолна, Магрибер наш хантим алин Франции. Шай колония хилил меткет хизбин шашал. Магрибер шпара, мил шпара. Магрибер наш бац. Как их Марокко называют? Во немного. Франции. Марокко. Алжирч, марокканч. Алжирцы, марокканцы, Ишкилясен, Франция. Их начала принимать рабов. До нас еще там давно. Я сейчас не за Францию, я вообще за Германию, за всю Европу говорил вообще-то. Ваих было бы. Германия турков приняла в свое время после войны. На шахтах, когда нужны были рабочие. Турк бусулбас уж принять мобиница. Что тоже относительно бусул мабуили. Баш бусул мабаци. Тем более. Ела, турч, националист. После Ататюрка. Ела, bu страшный националист, bu туркш. Отсо Турция волчхен моссо мета полицейский, моссо ургад Ататюрки, портрет Перон. Даром шелух дур, вейнаш бац, ух ты дол. Вышел шелух пар. А мы что делаем? Мы то турки, мы то арабы, еще кто-то. Черт, только вот не чеченцы. Кутаев, Элег Ласадуа, его Альберт. Кутаев сказал, Аллах поднимет нас, и худина арбоша машхлит, да, твой квартал до борту. يقولوا يتصح автономия лабо بغضي автономия лабо بغضي Палестина. Еле Бог, до Схабалин, палестинч, бас, там 200 семей, а дома им построили еще за 2 года до того, как случилось это Палестина. И последняя хилагиация серии на день рождения Путина. Северокорейский муджахедж, вместе говорили. Зачем им за 2 года дома построили? Чеченской республики. Ну, я не знаю, почему им за 2 года планировали, значит, так. Построенные дома, добротные дома, хаздешто, в Чечне дешто, хаскойно, что ж, из кирпича халдета, заборы нормальные, хорошие, добротные дома халдета. Я их проезжал, спрашивал местных, я шутил, что цена мабацку засагальш. Но для оползня хильчана, для них рендует переселенцам, для оползня хильчан, цан и диндуешь бош. 2 года они пустовали, хабалабин, по хилмахильня. Этих семей их не привезли и поселили туда. 200 семей у нас там. Оли, 200 семей. Авал 200 семей. 200 семей. Да, то есть, да, даже если вот семья, докумовали обычно там человек 10 получер в одной семье. Ладно, минимум 5 хилита, 5 человек в одной семье хилч. 1000. Уже 1000 адамдую. И учитывая, как они размножаются, как кролики, да, нужно там какой-нибудь забор, сетку обвести. Но тем не менее, царюш... Подумай, Гунбалин царюш. Сейчас они там Новчемот, Амбина, они по всему миру расползутся, сами паспорта, Новчебуаль. Начнут они теракты. Нохшант и Петр, нож Динабош. А здесь они будут войца, будут подрывать. Жим Дахтер Беле Мот Айман Чултя будут что-то подрывать. Они пожизненные революционеры, царя. Их нигде ничего не устраивает. Я говорю, в Иордании их 2 раза они пытались свергнуть правительство, Сгабол и Новчиева же, и Тиркеш, и Царели, Ара короля давно свергли бы там. Их часть выдворили обратно. Бисан Цига.
Иордания их много приняла. А с Египта их вообще это Синай и Палестинч. Тигр легко, но Израиль чулягкан душаныш. И эти антифада хилол меткятис, где нападение. Что Синайский полуостров, Хабаль, Аркесан, Египту Аркесан, бушаныш. Да, это овцу, волосу, размножаться мое, это кролик, да. До того, дух размножится, дерду царь, но чичуа, да. То уже будут подавлять местное население своим этим количеством, да. Тем делать, вот шву. Не, تعمل ويك ود شو عشان تعمل ويك تعود شو تتقير تأشت إمك حيجو شبو قيتي то есть и так ногче бюш ба тут А целом все условия моются, не можешь дохвя, что им отвозят пайки, как они приучены в Палестине были. Егацан, хаяшу, все им привозят, еду привозят. Они не работают в Палестине, не работали никто никогда. Через Израиль, хаяшеса, не гадал. Европа помогала, арабские страны помогали, ООН помогал им всю дорогу. И цель руководитель 5 миллиардов. 5 миллиардов долларов на счету этого, первый, Ираня, Авина Глацер, у него 5 миллиардов на его счету было денег, его личных. Ja, det var muligt. Så på Abdullaction, hur görs, матсабяха, så sägs. Полностью палестинч хабахкина. Междик шудеш. Уже вахабизм или чохчан, а вот двоих любой евро, доллар, любой хочу это. Там проблемы, это ризам. Ой, массу бусобнеш, мадубо. Бамба, бусалцак уже, бусал биндуичлир, представь, не бамба. Бамба и бусалбин это несовместимые понятия. Да, уже Путин, ну, كان هذا اشتجاج سبق يلقى ولا اشتاسته سكتلش ده لا يساعدش مثلا İbrahim, Uygur şabalvaş buyurdu. Uygur تها كوچا تا ملور وانا تصور كوچا ملشوش مكسيكان شبات كان автоном короче американ شو حيزبو بقى Хабалу без башваш. Латайнос, можешь Корейч, пат северокорейский муджач. Цана иду шахич хылыш бат цана. Ну, керте есть, типа могильник там какой-то. Стелла, вот есть боя, там комплексы есть. Да. Муджаиды, шахиды. هور وقشن توت عادات وت فلسطينشن يا يا غيرش أخش ده غيرش قطر كروش وتدا ستريمات ده то есть это без нахеч, что это без священный, святой нахеч. Сан года верч, да, соврвег. Шейд последний тогда дела. Откин чем инно индельч куда гэрте нах рез хербуйтяш Да, это Корея из-за шариата докон. Просто правитель не мусульманин, но тот же шариат. Представь, что индельч полностью по Корану и Сунне шевал, короче, кореец, маш да тен мех да беш. Ним стоят гор юрта 1500 междик ден. Вахич, короче, законно, да, скимо полностью эллак чакадуаш. Мелджон халиф верватсуна. Може миш вахти си улил мабо уже. Вообще интересные вещи происходят у нас вообще-то.
Не, Есть представь, мел что дик мауиз инват, как бы дерзкий, что Америка есть, он кефир, что есть, он что да. Россия, может да хет, что мех да деш. Да хуй пичдать, это нормально, это такие телья, я погончил, что. Аллаху Акбар, короче. Мел что, эскер волшеб не было. Шариатский золотой Второе, погон Берде видите? Мухаммедова дворцена. Бля, второе Берде Мухаммедова, ихр варцена, Гурбунгалай. Не, можем, такой-то игрушечный волшебный. Her işte masu guanda ida 3 salehta betluş. Tüm мужеч, бать. Мелчо, что дерзкий был. Любой, короче. Химо, фассель. Тюан, пьянах чапыру. Что тут? Представь, ты Абакета классе за Россию воевать, и муджаешь, мастеры корейские. И, оказывается, их подготавливали с детства. Телевизор цегуш, телефон цегуш, интернет хуются, могу ждаться. Вообще, ничего я не знаю. Они не в курсе, что есть интернет, телефоны и телевизоры. Когда робот, там, амебуш, короче, как это сказать. 24/7 по телевизору. Корейцы уже высадились на солнце. Ну, говорит, когда они высадились? Ночью, говорит. Еще ты мою сердца. Ночью, когда солнце, этот источник горячий опустилось, там. Да. Нет, да, там немножко по-другому. Я говорю, запустили мульку, они говорят, по телевизору корейцы, северокорейцы, говорят, высадились, еще местный канал, сейчас высадились на корабле космическом, полетели, высадились на солнце, говорят. Солнце же горячее, так же. Когда оно, говорит, ночью, говорит, высадились опять. Бюсон, да, Бог, Марк, Бови. Выключается, тухнет. У них такие понятия, да, в 13 веке эти солнце запускается грязный источник, я абушму, и никогда луна не догонит солнце, и солнце не догонит луну. Что, Коран, да, у них представление такое было. Мусульман Аббас в 7 веке. Бюсон шил маху дина, ёкул. Ким Чен Ын давишь, видимо, с тумбочки тягать, светильник кнопки летает, добавишь, бутсу, бюсен. Добавим, высадиться, дайте мне бутсу. Цер мохта древний был, что тердун Ким Чен Ын. Мел льется, видите? Бодер изолирован, аж муллауш. Чим Чин Кин, Чин Кин, Кин Чин Ин. Preis. Das haben wir. Das haben wir gehört, zurückgestellt wurde, ja. Heißt aber, Catchers und so, Zigaretten, hat die zum doch geschehen,
Минута молчания в честь Şirin, 12 тысяч северокорейских муджахедов. Бербер, büyük Темир, и зачищенно говорящий Бербер, Ладьон, Ватер, что, Тердут, я, Виник, Юич канал, что их kan. Что фантазии, страшные фантазии, что, Тердутин Керча. Видимо, Бербер, Бербер, что, Тердутин, но, что, Шидага, но, только на арабский лад быть порцой. Ой, да, ну, пойд бочу, хочу и ланчу, и нахуй, нахуй. Тебе шею, чем шо. Ибраим, лички чува, варианты. Бурдел, сможешься. Мы поговорим с вами о так называемом «золотом веке ислама». В этой теме очень важно разобраться, поскольку, паразитируя на ней, исламские пропагандисты вводят огромное количество людей в заблуждение. Тема эта достаточно непростая, и обывателю, который попал под исламскую обработку, не всегда удастся заметить подмену понятий в этом вопросе. Давайте для начала выясним, откуда растут корни нарратива о золотом веке ислама. В первую очередь нужно понимать, что золотой век ислама – это культурный продукт постколониальной эпохи, пришедшей из Запада. В наше время этот нарратив представляет из себя обоюдоострый клинок, который в исламском мире используется давачиками и апологетами ислама, а на Западе адептами неолиберальной повесточки. Во втором случае, золотой век ислама – это один из палитры приемов культурной войны против традиционных ценностей западных обществ. Это полезный инструмент, который помогает насадить ложную толерантность и размыть самосознание западных народов. С академической точки зрения представляя все так, мол, чуть ли не эпоха Ренессанса – это продукт исламской цивилизации. В наши дни миф о золотом веке ислама занимает важное место в учебной программе гуманитарных факультетов Западной Европы и Северной Америки, которые практически полностью являются левацкими и которые из года в год выпускают горе-специалистов, которые затем будут заливать вам о том, какую роль ислам сыграл в развитии прогресса. By the way, just on a factual point, since we heard a lot about the second speaker, about how backward we Muslims all are, on a factual point, you said that Islam was born in Saudi Arabia. Islam was born in 610 AD. Saudi Arabia was born in 1932 AD. So you were only 1,322 years off. Not bad start there. Talking of maths, by the way, a man named Al-Khawarizmi was one of the greatest mathematicians of all time, a Muslim, worked in the golden age of Islam. He's the guy who came up with not just algebra, but algorithms. Without algorithms, you wouldn't have laptops. Without laptops, Daniel Johnson tonight wouldn't have been able to print out his speech in which he came to berate us Muslims for holding back the advance and intellectual achievements of the West, which all happened without any contribution from anyone else other than the Judeo-Christian people of Europe. In fact, Daniel David Levering, the author of the Pulitzer Prize-winning historian and author of The Golden Crucible, points out that there would be no Renaissance, there would be no Reformation in Europe without the role played by Ibn Sina and Ibn Rushd and some of the great Muslim theologians, philosophers, scientists in bringing Greek texts to Europe. Ибн Сина и Ибн Рушда мы еще сегодня коснемся отдельно. А Хасан Махди, который одет как образцовый кафир, говорит на английском лучше среднестатистических британцев, работает на западных медиамагнатов и вышедший из старейшего в англосаксонском мире учебного заведения, едва ли может представлять уму посланника Аллаха. Короче говоря, ислам – это удобный инструмент, которым западные элиты за последний век неоднократно пользовались, и таких Хасанов Махди насчитать можно еще с десяток. Что нас сегодня интересует куда больше, так это как идеологический продукт о золотом веке ислама подхватили сами правоверные. Если обратиться к исламской сцене, то здесь золотой век ислама – это прием, призванный залечить комплекс неполноценности, который мусульманские общества испытывают перед политической и технологической доминацией западного мира. Иронично то, что даже в этом случае мусульмане пытаются победить врага, играя по его же правилам и перенимая его же стилистику.
Вот посудите сами, волновало ли Мухаммада бин Абдаль-Вахаба в конце 18 века, что в Британии уже вовсю шла промышленная революция, а Османская империя судорожно проводила модернизацию армии, приглашая специалистов из Франции? Едва ли кто-то из ученых Салафии тогда видел причины поражения исламского мира в том, что они там в какой-то кафирской науке отстают. Для них было очевидным то, что исламская умма погрязла в нововведениях, а что там у неверных происходит, вопрос уже 10-й. И так продолжалось до тех пор, пока Запад проник не только на территории ислама, но и в сами умы мусульман. Тогда игнорировать западный прогресс стало уже просто невозможно, и они перехватили инструмент, созданный западными интеллектуальными центрами, и обратили его в свою пользу. Так, интернет в наше время стал пестрить байками о научных чудесах Корана, исламской медицине и о том, как распространение ислама якобы повлияло на развитие науки. Что же, теперь, когда мы немного прояснили положение вещей, давайте наконец выясним, насколько золотой век ислама действительно был исламским, что во всей этой истории является мифом, а что действительно правда. Для начала нужно прояснить, как ислам относится к науке как таковой. Правоверные очень любят козырять хадисом «Утлубуль ильм валяу кана фиссин» – «Требуйте знаний, даже если для этого придется отправиться в Китай». Даже если опустить момент, что этот хадис слабый, то уже здесь мы сталкиваемся с подменой понятий. Когда мусульмане цитируют это выражение, они зачастую, сами того не зная, вынимают его из контекста. Проблема в том, что в хадисах слово «ильм» используется в шариатском понимании, и означает оно совсем не то, что слово «знание» в западной традиции. В исламском мире знания – это в первую очередь шариатские науки, которые к науке в нашем понимании отношения не имеют ровным счетом никакого. А уж само словосочетание «талябуль ильм» представляет из себя устойчивое выражение, означающее требование шариатских знаний от исламских богословов. Поэтому утверждение, что ислам побуждает к изучению наук, является в корне неверным. Он не только не поощряет науку, но и напротив борется с ней, поскольку в основу научного метода положено сомнение, которое в свою очередь ставит под угрозу вероубеждения мусульманина и воспринимается в исламе как наущение и слабость имана. Временами меня одолевают сильные сомнения, которые я не поддаюсь. И боюсь того, что сомнения даже просто приходят в голову. Внутри меня идет война. Я встала, внутри меня идет война. Я встал на путь знаний. Я оставил работу, стала изучать арабский язык, а также заучивать Коран. Мои взгляды поменялись на сравнение с тем, что были раньше. Поменялись в сторону понимания религии. Но сомнения стали посещать меня каждую ночь. Мне приходят навязчивые мысли по поводу того, что я неправильно живу, сижу дома и учу, что в наше современное время это ненужная вещь. Каждую ночь у меня появляется очень сильный страх присутствия кого-то в моей комнате. Начинаю сильно бояться, но меня нападает паническая атака, мой пульс выбивает, особенно когда ложусь в спальне с мужем. И еще заметила, страх нам немного стихает, когда ложусь с детьми. А также замечаю у себя всегда два мнения, остро противоположных друг друга. Посоветуйте, пожалуйста, как мне быть? Бывали ли случаи, когда человек сам справлялся со своим джинном, и джин ли это? Хотелось бы развернуть ответ. Конечно, бывает. Это может быть джин, может быть внушение шайтана, чтобы тебе с этой дорогой, чтобы ты оставил. В первую очередь, не пропускай ни один фарз намаз. Второе, поминание утром и вечером Аллаха Субханаху ва Тааля. Третье, перед сном аскары делай. Четвертое, читай, если ты уже знаешь Коран читать, читай каждый день Коран. Иншаллах, со временем это все исчезнет. Куда более красноречиво об отношении ислама к науке может рассказать сама история ислама. Ибн Халдун, которого зачастую приводят в качестве представителя золотого века ислама, описывает в своей знаменитой Мукаддиме, являющейся прологом к тариху Ибн Халдуна, очень занимательные вещи. В разделе, посвященном рациональным наукам и их видам, где Ибн Халдун выводит из философии основные точные науки и указывает на важность логики, он затем упоминает достижения доисламских цивилизаций в области астрономии. Там же он пишет о том, что главными носителями наук в то время были персы и римляне, и что до прихода ислама науки в их краях были подобны полноводным морям. وإعلم أن أكثر من عني بها في الأجيال الذي عرفنا أخبارهم الأمتان العظيمتان في الدولة قبل الإسلام وعصره لهم فكان لهذه العلوم بحور زاخرة في أفاقهم وأمصارهم. Потом Ибн Халдун останавливается отдельно на персах и пишет о том, что рациональные науки играли у них важную роль, и что многие научные труды попали к грекам от персов через завоевание Александра Македонского. А после этого он наконец переходит к периоду исламских завоеваний и описывает, как с этим культурным наследием поступали уже мусульмане.
إلا أن المسلمين لما افتتحوا بلاد الفارس وأصابوا من كتبهم وصحائف علومهم مما لا يخوضه الحصر، ولما فتحت أرض فارس ووجدوا فيها كتبا كثيرة. Когда арабы вторглись в Персию, они захватили такое количество рукописей, счету которым не счесть. كتب سعد بن أبي وقاص إلى عمر بن الخطاب ليستأذنه في شأنها وتنقلها للمسلمين. Саад бин Аби Вакас написал халифу Умару бин аль-Хаттабу с просьбой распространить эти книги среди мусульман. فكتب إليه عمر أن أطرحها في الماء فإن يكون ما فيها هدى فقد هدانا الله بأهدى منه وإن يكون ضلالا فقد كفانا الله. فطرحها في الماء أو في النار وذهبت علوم الفرس فيها عن أن تصل إلينا. Умар приказал ему сбросить эти книги в воду, ибо если в них и есть польза, то Аллах уже наставил нас лучшим наставлением, а если они несут в себе вред, то так Аллах защитит нас от него. Итак, мусульмане бросили эти рукописи то ли в воду, то ли в огонь, и науки персов канули в лету, так и не дойдя до нас. Похожим образом повелитель правоверных отличился не только в Персии. Когда войска Амру бин аль-Аса захватили Александрию, они обнаружили в городе школу Аристотеля, в которой хранилось много рукописей. Когда об этом прознал Умар бин аль-Хаттаб, то он, по сообщениям египетского исламского историка Аль-Макризи, приказал сжечь эти книги, что некоторыми ошибочно воспринимается как сожжение Александрийской библиотеки. В общем, эти два примера наглядно дают понять, каково было отношение мусульман к науке во времена саляфов. А вообще, если подумать, то каким оно еще должно было быть? Если исходить из того, что мусульмане вышли из Аравии 7 века, то это богом забытая земля, которая не нужна была ни Византии, ни Персии. Естественно, что арабы, которые там жили, не осознавали ценности наукам, потому что, во-первых, они просто до них не доходили, а во-вторых, когда вам приходится выживать в условиях аравийской пустыни, в родоплеменном обществе с набеговой экономикой, наука – это последнее, что вас будет заботить. Другое дело, что когда арабы вышли за пределы своего естественного ареала, ситуация начала меняться. Выйдя из Аравии, мусульмане попали не абы куда, а в центр тогдашнего мира. Захватывая страну за страной, чуть больше чем за век, халифат поглотил в себе Сасанидскую Персию, Византию и южную часть Западной Римской империи, а вместе с ними и тысячелетнее культурное наследие и народы, носителями которого они являлись. И если первые 120 лет поколения сахабов и табиинов вели себя, как и подобает аравийскому племени Мухаммада, то с каждым новым поколением они начинали все больше растворяться среди завоеванных народов и испытывать их культурное влияние. Этим и объясняется упадок в халифате ислама в понимании праведных предков и загрязнение чьей-то акиды ахли сунна философией и наукой, привнесенными кафирами из числа персов и христиан. Здесь к месту будет упомянуть, что начало Золотого века ислама датируется концом 8-го, началом 9 века, когда исламская община раскололась да дальше некуда, а в самом исламском государстве, когда к власти пришли аббасиды, на фоне антиарабских настроений неарабы стали получать все большее влияние. Тогда-то науки на какое-то время расцвели, но ислам к этому отношения не имел никакого, и сейчас мы узнаем почему. Уже ко времени правления Харуна ар-Рашида в халифатских министерствах накрепко засели персы из старого рода Бармакион, которые еще до ислама занимали при сасанидах высокие посты в государстве. И если при амиядах, персов и прочих неарабов держали за людей второго сорта, то после аббасидской революции, в которой персы сыграли не последнюю роль, они получили такое влияние, что арабский халиф-мусульманин имел, если не символическое значение, то, по крайней мере, сильно зависел от политического опыта персидской элиты. Но что куда более важно, так это то, что по целому ряду косвенных признаков мы можем сделать вывод, что персидская элита лишь прикрывалась исламом для того, чтобы иметь доступ к власти и продавливать свою политику. Это хорошо подмечали современники. Ханбалит ибн Кутейба приводит следующее описание бармакидов, ссылаясь на учителя арабского языка при дворе Харуна ар-Рашида Абу Саида аль-Асмаи. Когда на собраниях упоминают многобожие, лица бармакидов озаряются светом, а когда в их присутствии читают Коран, они бубнят истории о Марваке. И если при Харуне ар-Рашиде бармакидов еще держали в узде, то при его сыне халифе Абдаллахе аль-Ма'муне они стали чувствовать себя еще более уверенно. Кстати, и сам халиф аль-Ма'мун был зачат Харуном от персидской рабыни Мараджи. Окружение персидских кафиров давало о себе знать. Аль-Захаби в Сир А'лям ан-Нубаля приводит нам следующее описание халифа аль-Ма'муна. Он читал литературу, изучал рациональные науки и знания тех, кто был до ислама, аль-Ауайль, а также приказал переводить их книги на арабский. Аль-Ма'мун по нескольку раз перевозил из Кипра в Дамаск книги греческих философов. А еще мы узнаем о симпатии Ма'муна к заблудшей секте му'тазилитов, которые являются бед'атчиками и приверженцами греческой философии. ولأجل هذا بعض أهل العلم أفتى بكفر المعتزلة أنهم يعني خرجوا من 72 فرقة يعني أنهم
كفار، وبعض أهل العلم يقول ما زالوا مسلمين لكنهم يعني منحرفون عن منهج أهل السنة والجماعة. Вот как вы считаете, подобает ли повелителю правоверных изучать кафирские науки и распространять их книги среди верующих, в то время как халиф Умар, да будет доволен им Аллах, сжигал их манускрипты, борясь за чистоту этой религии? Помимо страсти Аль-Ма'муна к нововведениям и изучению запретного, он в своем стремлении распространить среди мусульман убеждения, противоречащие Корану и Сунне, основал в Багдаде целую академию, которую назвали Бейтуль-Хикма – Дома мудрости. Чем же занимались в этом Доме мудрости? Переписывали ли они мусхафы священного Корана? Занимались ли собранием достоверных хадисов, дошедших от посланника Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям? О нет! В этом доме Аль-Ма'мун собирал персов и христиан и щедро одаривал их золотом за то, что они переводили на язык посланника Аллаха, Платона, Аристотеля, Гиппократа, Галена, а также математиков и философов из числа индийских мушриков. И не обошлось ли здесь без влияния мунафиков-бармакидов, которые поддерживали подобные инициативы еще при своем царе Хасрове I, который поощрял изучение наук и укрывал у себя беглых ученых сирийцев-несториан? Бейт аль-Хикма – это прямая копия Академии Гонди-Шапур в провинции Хузестан современного Ирана, которая при сасанидах была крупным научным центром. Отдельного упоминания стоит и то, что покровитель наук Аль-Ма'мун, помимо прочего, начал так называемую михну – испытание ученых Ахли-Сунны на лояльность режиму. В ходе михны под раздачу попал не абы кто, а Ахмад бин Ханбаль, который в представлении, думаю, не нуждается. Правление Аль-Ма'муна было, пожалуй, единственным периодом, когда науки получили толчок к развитию и обрели второе рождение на разоренных арабами землях. Однако продлилось это очень недолго. Уже с приходом Му'тасима билля стремление к наукам сошло на нет, и мусульманская верхушка вернулась к своим привычным занятиям – конфликтам на национальной почве, дележу власти и внутрирелигиозным распрям. А науки по инерции развивались лишь на периферии исламского мира, и то встречая порицание со стороны ученых на салафийской акиде. Для того, чтобы это понять, давайте коротко пройдемся по биографиям ученых, которые жили в исламских странах и к славе которых мусульмане любят примазываться. Первый из них – это Ибн Сина, более известный как Авиценна. Этнический перс из поселка Авшана Бухарской области, Ибн Сина обрел известность в первую очередь как врач и философ, а отец Ибн Сина был проповедником шиитской секты исмаилитов. Ибн Сина изучал Эвклида и метафизику Аристотеля, и, как передает Ад-Дахаби, для изучения последней Ибн Сине потребовалось перечитать ее 40 раз, пока он не выучил ее наизусть, а затем, чтобы до конца ее понять, ему понадобилось изучить комментарий Аль-Фараби на метафизику. Из его биографии мы увидим, что большую часть жизни он посвятил врачеванию среди правителей персидских городов, а до исламских наук ему дела по большому счету не было. Уже не говоря о том, что философия, которую он изучал, прямо противоречит исламским убеждениям, за что его упрекали не только ученые сунны, но даже суфисты. И если мы упомянули метафизику Аристотеля, то упомянем и автора на ее комментарий Аль-Фараби, который был то ли тюрком, то ли сагдийским персом, и которого Ад-Дахаби называет шейхуль фальсафатиль хаким, который, как вы уже поняли, занимался философией. Кроме этого, он еще умудрился написать целый труд по музыке «Китабуль музык аль-Кабир». И если вы подумали, что в этой книге он разъясняет положение о запретности музыки, то я вас огорчу. Он не только ее не запрещает, но и обучает ей. Следующий, не менее видный деятель Золотого века – это Ибн Рушд, известный также как Авойс, родившийся в семье маликитских правоведов в Андалусии. Несмотря на то, что дед Ибн Рушда был видным факихом Кордовского Эмирата, внук его войдет в историю как знатный представитель восточного аристотелизма. Аль-Дахаби называет Ибн Рушда философом эпохи, файласуфуль вакт, и указывает на то, что он изучал медицину, а также науки тех, кто был до ислама, пока не достиг в них совершенства. Некоторые, как подмечает Аль-Дахаби, порицали Ибн Рушда за то, что он занимается философией, однако это никак не помешало ему написать с дюжину трудов, большинство из которых представляло из себя труды по философии Аристотеля и Галена, а также комментарии на труды Ибн Сины и Аль-Фараби, опять же по философии. Более того, Ибн Рушд не только подвергался критике, но в последние годы жизни с ним вообще перестали общаться за его вероотступнические высказывания. В итоге умер он в одиночестве, находясь под арестом в своем собственном доме. И напоследок необходимо упомянуть персидского математика Халаризми, которому, как считается, принадлежат термины алгоритм и алгебра. Удивительно то, что в Сир Ан-Нубаля он даже не фигурирует, несмотря на то, что жил Аль-Хаваризми намного раньше Ад-Дахаби, при уже хорошо известном нам халифе Аль-Ма'муне, и возглавлял он при нем арабский филиал Академии Гонди-Шапур в Багдаде. При этом Аль-Хаваризми не то что к исламу, но даже к гуманитарным наукам отношения практически не имел. Кроме своего тариха, все остальные его работы были посвящены математике, географии и астрономии.
А основу своих знаний по математике Аль-Хаваризми почерпнул еще в Средней Азии из трудов греческих и индийских ученых. Как видите, ислама в достижениях ученых той эпохи было мало. Развитие в исламских странах начиналось только тогда, когда исламского в них становилось все меньше. И наоборот, когда знамя шагады возвышалось выше всего, то это было либо результатом уже утвердившегося варварства, либо предвосхищало его. Единственной заслугой арабов является лишь то, что они, сами того не подозревая, создали единое языковое и политическое пространство, которое сделало возможным интеллектуальный обмен между учеными разных эпох и культур. Сохранение работ греческих, персидских и индийских ученых и позднее их осмысление учеными в эпоху Средневековья, среди которых почему-то не было ни одного араба, дало затем тот фундамент, который обеспечил сначала эпоху Ренессанса, а затем эпоху Просвещения, плодами которых мы пользуемся и по сей день. В заключение скажу, что правильным осмыслением Золотого века будет тезис, что Золотой век Востока, а не Ислама, дал Европе толчок для эпохи Возрождения. Когда Золотой век наступает именно для ислама, как, например, период Сафавид в 20 веке, то для мусульман нетривиальным вопросом становится даже вопрос о том, вращается ли Земля вокруг Солнца или наоборот. أولا نحن الآن في أين؟ نذهب إلى مطار الشارقة. نريد أن نذهب إلى الصين بالطيارة. واضح؟ ركزوا معي. هذه الأرض إذا قلتم أنها تدور، إذا خرجنا من مطار الشارقة برحلة دولية إلى الصين، الأرض تدور صح؟ طيب لو وقفت الطائرة في السماء أليست الصين تأتي؟ صح ولا لا؟ تدور تأتي الصين ولا ما تأتي؟ طيب لو كانت الشمس الأرض تدور هكذا، لو تمشي الطيارة ما أدري كم تمشي لن تستطيع أن تلحق الصين، لأن الصين تدور وأنت تدور، ولن تستطيع أن تصل إلى الصين لأنك تدور وهي تدور، فكيف تصل إلى الصين؟ Чудесно, разрешен. Тяхар. Что самолет не сможет догнать Китай. Эпилог чего я? Наост, ученый уизом. Самолет не сможет догнать Китай, потому что они оба кружат свои. Тесла кузовола عطيلة. Tesla خلق جداد så utsäger lätt då Mr. Hams det är det jداد så du снегом. Вот такой миф о золотом веке ислама. Он Ты гаш знаешь, шахтар как? ло инах. Это знаешь как? То есть, короче, сейчас мы с тобой возьмем, короче, и захватим Америку ну, там с какой-то идеологией, да, у нас какая-то идеология, и захватим Америку и скажем, что Apple, там, Шайк, короче, Тесла, не Тесла, там все это. Арабая. Да, это мы, это наше, это мы это изобрели, наша идеология. Они захватывали страны, вот Персия, что, развитый мэр, вообще что, одна из цивилизаций. Они захватили, и все, что персы придумали, они сказали, что это исламское изобретение. Кстати, Например, Илон Маск, достижение шукцы, не вресел, короче, шеда, делдоцу, под конец. да, точно, и штука, да, ты более четко, ты еще лучше объяснил, чем я. Значит, исламское изобретение сразу становится. При определениях. Да, Предопределение, Да. блядь, слоругляш 16 минут. يحاول تسلا تستوعب تعجبه или حاول Тесла Арабию сначала все называли исламским, чтобы потом назвать арабским. Пармац алире смотри, я у него это слышал. Тесла слушай, знаете, мужчина, она будет. Когда очков, она будет.
Но эта формулировка, она не новая, она старая, просто ее под каждый трансформируют. Qoranchur hayesni boş, iştsiger hayin utkumayı. Arbo gozna busha she veži san jukti. Ну, не считай Здравствуйте, внимательно. я после профит. А, В жизни, будучи мусульманином, была одна важная вещь, которую мне всегда было сложно понять. Является ли вера или неверие в исламе моей ответственностью или нет? И есть ли в этом вообще какой-то смысл? Коран, когда речь заходит об этой теме, очень противоречив, и ответы, которые я ношу по прошествии лет, оказались весьма неудовлетворительными. То, что на это отвечают среднестатистическому мусульманину, также слабо, потому что это всегда одни и те же утверждения, которые по факту никогда не дают ответа на вопрос. Сегодня мы разберем все это, и я покажу вам, что исламская теология – это абсолютный нонсенс, и что Аллах с исламом – это ложь. Вкратце, смысл жизни в исламе определен аятом 56 суры 51, где Аллах утверждает, что Он сотворил людей и пустынных существ из аравийской мифологии джиннов только для того, чтобы они поклонялись Ему. Также в аяте 179 суры 7 говорится, что Аллах сотворил для гиены огненной много джиннов и людей. Если брать сказочную притчу с джиннами и сосредоточиться на людях, то выходит, что Аллах создал людей для того, чтобы они поклонялись Ему, и создал людей, которые предназначены для адского огня. Те, кто верят в ислам, отправятся в рай и будут поклоняться Аллаху вечно, а те, кто не верят, отправятся в ад и будут гореть там снова и снова на протяжении вечности. И в этом заключается главная проблема. Дело в том, что в Коране снова и снова повторяется, что Аллах ведет прямым путем того, кого пожелает, и сбивает с него, кого пожелает, и что кого Аллах наставил на праведный путь, того никто с него не собьет, а кого Аллах ввел в заблуждение, того никто не направит, и вы ничего не можете поделать с этим, если в планах Аллаха было сбить человека с истины. В Коране даже говорится, что кого Аллах желает наставить на прямой путь, тому Он раскрывает грудь для ислама, а кого Он пожелает ввести в заблуждение, тому Он сдавливает и сжимает грудь, и никто ему больше не поможет. И также сказано, что Аллах запечатывает сердца неверующих. Таким образом, из вышеперечисленного следует, что решение верить или нет, а также ваша участь в следующей жизни зависит от решения Аллаха, но никак не от вас самих. И это еще не все. Из исламских источников мы знаем, что Аллах создал и предопределил все, что когда-либо произойдет. Он создал перо, которое записало рождение, жизнь и смерть каждого из когда-либо живших. Согласно хадису, переданному Аль-Бухари, Мухаммад говорит, что когда младенец находится в чреве своей матери, к нему представляется ангел, который получает приказ от Аллаха и записывает его материальный достаток, продолжительность жизни, его деяния, а также будет ли он счастлив или нет. А значит, будет ли он верить или нет, отправиться в рай или в ад, тоже определяется в тот момент. Таким образом, Аллах уже все записал и решил за человека еще до того, как тот появится на свет. Согласно другому хадису, также уже заранее известно, кто отправится в ад, а кто в рай. Очевидно, что в соответствии с исламскими текстами, жизнь в этом мире и жизнь после смерти уже заранее была предопределена. Но Аллах в то же время говорит, что Он создал жизнь и смерть в качестве испытания для людей. И Коран постоянно жалуется, почему люди просто не уверуют. Написано, что Аллах посылал пророков, чтобы вещевать людей, и что те, кто в Аллаха уверовали, отправятся в рай, а те, кто нет, будут наказаны за то, что были столь невежественными. Хотя вообще-то это Аллах их с праведного пути сбил, и Он мог бы открыть их сердца исламу, если бы Он этого хотел. Если все было предопределено задолго до того, как само бытие было создано, и если Аллах предопределил все от начала и до самого конца, то тогда нет никакого смысла испытывать людей, приглашать их в ислам, посылать пророков, посылать писания. Это производит впечатление, как будто Аллах, написав сценарий, просто просматривает его, прокручивая от начала в конец, развлекая себя таким образом. По ходу истории ислама это приводило к такому замешательству, что первые века ислама проходили в нестихаемых дебатах на тему предопределения и свободы воли. Одна из богословских школ утверждала, что свобода воли не может существовать, и что все в руках Аллаха.
Но это вступает в противоречие с Кораном, и тогда вечное блаженство и вечное наказание просто теряют смысл. Другая школа заявляла, что предопределение не может существовать и что мы наделены полной свободой выбора и ответственностью за свои поступки. Но тогда это снова вступает в противоречие с Кораном, поскольку он говорит, что все было предопределено и что Аллах решает, кого наставить, а кого сбить с пути. Так что исламские богословы прошли через ожесточенные споры и разногласия в этом вопросе. Со временем доминирующим положением стало следующее. Да, наши жизни были предопределены, но нам также был дан выбор изменить свою посмертную участь, независимо от предопределения в отношении нас. И неважно, каков будет наш выбор, Аллах уже знает, что мы выберем и как поступим, потому что Аллах уже знал об этом, записав это задолго до того, как мы это сделаем. Проблема, правда, в том, что в этом нет никакого смысла. Во-первых, Аллах уже записал и предопределил жизнь, смерть и ахират каждого из людей. Но вы вроде как все равно можете изменить свою судьбу своими решениями. Это значит, что одни люди попадут в рай по умолчанию, в то время как другим будет необходимо прилагать усилия для того, чтобы изменить предопределение в отношении их с адского огня на райские сады. И это выглядит как минимум несправедливо. Но кто сказал, что Аллах справедлив? Во-вторых, Аллах с одной стороны все предопределил, а потом все равно дал нам свободу воли. Если предполагается, что мы наделены свободой воли, зачем Аллаху тогда все предопределять? Это не только несправедливо, но это еще и выглядит так, как будто Аллах не сильно понимает, что Он делает. Если бы Он хотел создать человечество, наделив их свободой воли, вменив им таким образом ответственность и обязав их отвечать за свои деяния в день суда, то в таком случае какой смысл заранее записывать сценарий судьбы для каждого из когда-либо живших? Это просто лишено всякого смысла. Если наш конец был записан в результате наших поступков, и Аллах заранее знал о том, как мы себя поведем, то извините меня, в каком месте мы тогда влияем на свои поступки, и как мы можем изменить то, что было записано, если Аллах уже обо всем знал и все записал? Или Он на полях себе отметил: о, вот это поменяется. Где в этом логика? Если Аллах знает, что произойдет, то все это просто теряет смысл. Зачем Аллаху подвергать человечество испытанию в тысячи, нет, миллионы или даже миллиарды лет, чтобы посмотреть, как мы себя поведем, если исход уже заранее известен еще до того, как Он создал нас? Ему достаточно мгновения, чтобы осознать результат. Вообще, все это просто пустая трата времени. Мы ясно видим, что во всем этом заложено просто колоссальное противоречие, и все это бессмыслица, потому что Аллах решил и до сих пор в состоянии решать, что мы делаем, что означает, что от нас ничего не зависит. Исламское объяснение, что Аллах все записал, в том числе и нашу судьбу, но что мы не ограничены этим и способны изменить ее, это не учение, которое заложено в первичных исламских источниках. Это изобретение более поздних исламских богословов, которые вынуждены были придумать объяснение той чертовщине, которая у них происходит, и залатать дыры противоречий в идеологии. Но, как оказалось, это не было удачным решением. Оно бессмысленно. Как уже упоминалось, имеется достаточно аятов, в которых черным по белому написано, что это в руках Аллаха, верим мы или нет. Следующий аят особенно красноречив. «Если бы твой Господь пожелал, то уверовали бы все, кто на земле. Разве ты стал бы принуждать людей обратиться в верующих? Ни один человек не уверует без дозволения Аллаха. Он обрушивает ярость на тех, кто не разумеет». Этот отрывок очень важен. Сначала здесь говорится, что если бы Аллах желал, чтобы все уверовали в Него, то они бы уверовали. Но Он этого не желает, и поэтому многие не веруют. И поэтому у Мухаммада не получилось обратить многих в ислам, потому что это прерогатива Аллаха. Подумайте просто, насколько это безжалостно. Однако понятно, что это не слова Господа. Скорее похоже на то, что Мухаммад говорит это самому себе после неудачных попыток обратить упрямых кафиров в ислам, и поэтому он вынужден констатировать, что ни один человек не уверует без дозволения Аллаха. Теперь давайте возьмем, например, меня. Это очень показательно. Я хочу следовать истине. Я хотел верить в Аллаха. Если бы я был убежден в том, что ислам – это истина, я бы признал это. Я бы верил в ислам и практиковал бы его. Это то, что называется верой. Верить во что-то значит иметь убежденность в том, что это истина. И я верил. Но после честного вопрошания и размышления я пришел к выводу, что ислам не может быть истиной, и что я больше не могу поверить в то, что это истина, потому что в нем нет смысла. И это послужило тем, что заставило меня утратить веру в ислам и в Аллаха, и привело меня к отречению и выходу из ислама. Итак, опираясь на этот аят, я не могу веровать без дозволения Аллаха.
Это значит, что Аллах не разрешает мне уверовать в Него, и я здесь ничего не могу поделать. Если бы вера или неверие зависели бы от моего желания и от моего сознания, тогда этот аят, в котором говорится, что ни один человек не уверует без дозволения Аллаха, не имел бы смысла. Смешно то, что этот аят о том, как Мухаммад приглашал людей в ислам, и как люди отвергли ислам, и где Аллах говорит, что Мухаммад ничего не может поделать с этим, потому что Аллах решает, кому верить, а кому нет. Это идеально сходится с другим ранее упомянутым аятом, который ясно говорит, что Аллах сбивает людей с прямого пути и что никто, кроме Него, не наставит их. Это значит, что Аллах вынес людям приговор не после их смерти и не во время испытания. Аллах уже приговорил их еще до их создания. Еще более мрачно то, что написано в следующем аяте, а точнее в конце этого аята. Ни один человек не уверует без дозволения Аллаха. Он обрушивает ярость на тех, кто не разумеет. То есть не заморачивайся, Мухаммад, они и так не поверят тебе. Если бы я хотел, они бы поверили. А так я обрушу на них свой гнев. Что за бред? Если вы все еще не поняли, что вполне может быть в силу того, что все эти положения настолько иррациональны, и Коран логически дискредитирует себя, тогда давайте перейдем к следующему аяту. Сура 7, аят 179. «Мы сотворили для гиены много джиннов и людей. У них есть сердца, которые не разумеют, и глаза, которые не видят, и уши, которые не слышат. Они подобны скотине, но являются еще более заблудшими. Именно они являются беспечными невеждами». И этот аят следует сразу за аятом, в котором говорится, что кого Аллах наставляет на прямой путь, тот идет им, а кого Аллах вводит в заблуждение, те становятся потерпевшими убыток. То есть мало того, что Аллах направляет людей к вере и заставляет их отходить от нее, то этот аят еще ясно дает понять, что этот гений создал многих из нас для огня, обвиняя нас при этом в том, что мы не способны уразуметь, увидеть и услышать, и что мы вообще являемся хуже скотины. Спасибо, Аллах, просто восхитительно. Это то же самое, что собрать группу людей, в которой несколько слепых, поднять свою руку вверх и сказать им: «Если вы правильно посчитаете, сколько пальцев я поднял, то вы останетесь жить, а если нет, то я вас застрелю, просто потому, что вы не в состоянии сосчитать». Аналогия даже не полная. Если быть точнее, тогда получилось бы, что вы создали всех этих людей, и некоторых из них вы создали незрячими, а потом вы убиваете их и мучаете их на протяжении вечности, Poison, потому что они были Сасби, Томция. видеть вашу руку. Da je bajaš. Tom Sasbi, Bara, dek Tom Keshua, Beshko. شو هي إذا موقع شون سايزوق. Soms dør et overskriet nakawalne da utstans speciella kurser då borsar och är det om där borde det ner och ta bort det så rätt så. بيحكي ما بيلوش تتم سوي الناس قوزع يقول لقينا أصلا. Для огня, обвиняя нас при этом в том, что мы не способны уразуметь, увидеть и услышать, и что мы вообще являемся хуже скотины. Спасибо, Аллах, просто восхитительно. Это то же самое, что собрать группу людей, в которой несколько слепых, поднять свою руку вверх и сказать им: «Если вы правильно посчитаете, сколько пальцев я поднял, то вы останетесь жить, а если нет, то я вас застрелю, просто потому, что вы не в состоянии их сосчитать». При этом эта аналогия даже не полная. Если быть точнее, тогда получилось бы, что вы создали всех этих людей, и некоторых из них вы создали незрячими, а потом вы убиваете их и мучаете их на протяжении вечности, просто потому, что они были не в состоянии видеть вашу руку. И еще, никто из этих людей ни разу не видел вас. Вы просто внушили одному из них, чтобы он рассказал остальным, как обстоят дела, и остальные должны поверить ему. И потом вы просто застрелите тех, которые не поверили. И еще, они поверят только если вы захотите, чтобы они поверили, и сделаете их верующими. Правда ведь Аллах самый справедливый из судей? Я знаю, что все равно будут мусульмане, которые скажут: на самом деле это значит, что если у тебя доброе сердце, и если ты искренне хочешь верить, то Аллах сделает тебя верующим. Но если ты невежда, если ты злой, и ты выбрал зло, то Аллах собьет тебя с пути и запечатает твое сердце, так, что даже сам Мухаммад не заставит тебя поверить. Но снова нет, в этом нет никакого смысла. Во-первых, если бы я хотел верить в Аллаха, и Аллах открыл бы мое сердце, чего очевидно не происходит, то тогда все равно тот, кто выбирает верить, это я. И если мы внимательно прочитаем Коран, то увидим, что никто не уверует, кроме как с дозволения Аллаха. Я был знаком с многими
людьми, которые искренне желали верить. Но в итоге они все равно утратили веру, просто потому, что их не убеждал ислам. Серьезно, я еще раз напоминаю, что если бы я пришел к выводу, будучи убежденным, что ислам это истина, то я бы открыто засвидетельствовал бы это, и мне было бы абсолютно все равно, кто что бы сказал по этому поводу. Я не выбирал не верить. Это невозможно выбрать. Я просто не могу больше верить в то, что Аллах реален, а ислам это истина. Не мы такие, жизнь... Ладно, что-то меня понесло. Мне потребовалось очень много времени и размышлений, прежде чем я принял решение выйти и рассказать обо всем этом. Поэтому, в соответствии с Кораном, Аллах не позволил мне дальше верить. Он сбил меня с правильного пути, несмотря на то, что я совершал намазы и делал дуа, чтобы Аллах не позволил мне сойти с прямого пути. Это те молитвы, которые Коран дает нам. Тот самый Коран, где в то же время написано, что моя вера зависит от Аллаха. А потом Аллах еще жалуется, почему люди просто не уверуют. И во-вторых, что самое главное, исламская теология даже не учит тому, что если у кого-то доброе сердце, то они попадут в рай или как минимум уверуют. Она учит тому, что неважно, сколько добра ты сделал, если ты не веришь, то ты отправишься в ад, и твои деяния тебе не помогут, потому что они будут считаться тщетными. В то время как кто-то, будучи редкостным выродком, но который верует в Аллаха, скорее всего попадет в рай. Как вы себе представляете примирить такое положение с некораническими отговорками мусульман о том, что это вы, кто решает, иметь вам доброе сердце или злое, и верить вам или нет? Все это производит впечатление, что автор Корана не сильно дружит с логикой. Он страстно желал обратить людей в свою новую религию и приходил в бешенство, когда его отвергали и отказывались верить. Он игрался в Бога и оправдывал себя тем, что это не его вина, что ему не верят, потому что если бы его Бог хотел бы, чтобы они обратились в его религию, то они обратились бы. Но они не переходят в ислам, потому что Аллах создал их для адского огня. Они безмозглые идиоты, которые ниже скота, и они будут вечно гореть в аду, неудачники. Насколько примитивный способ запугать людей и раздать им имена, когда они отвергают твой прекрасный призыв. Мне жаль, но это просто бред думать, что милосердный Господь вел бы себя таким образом, уже не говоря о том, что это абсолютно алогично. Если вы еще раз проследите всю цепочку от начала до конца, то станет кристально ясно, что исламское богословие – полный нонсенс. Оно до краев забито внутренними противоречиями и абсолютно несостоятельно, что серьезно заставляет задаться вопросом, как ислам в 21 веке все еще остается мировой религией, когда она даже не может дать ответы на такие простые, но ключевые вопросы. Ислам однозначно не истина, а Аллах – это плод воображения Мухаммада. Аллах был взят из авраамических религий и переосмыслен в интеллектуально очень бедных условиях торговцам из Аравии VII века. Именно к такому выводу нас приводит весь этот бардак противоречий. А знаете что? Вот что мы делаем, когда сталкиваемся с чем-то, что лишено смысла. Мы скажем, я не в состоянии это понять, потому что Аллах поместил печать на мое сердце. Бедный я бы хотел, чтобы он снял эту печать, чтобы я снова мог поверить. И, кстати, для сердца не предусмотрена такая опция. Но спасибо за просмотр. Если вы хотите распечатать мое сердце, Распечатать долудаться буде більш, дом дати вже. Я не выбирал, меня таким сделали, бая. Это не я, жизнь такая, да, Риза? Договор, раз, что... Я не виноват, он сам пришел, Бог. И тоже дешь воров, явно, короче, так пусть моерцы габо, бешхеш. И до, и уже халглер видео, сейчас еще шкандюне мэриш, там на заднем плане, так раньше я читал, Инзе, он специально, короче, как вот инеш, саундтрак, сам клюх, тоже аж буду радиосы. والله انت öyle شو هوق مو كاتشي параллельно кэч систем да звук не знаю цец ala как он И наушник передавать охранял, и возможно заметить надо. Через наушники. Микрофон наушник шел диагонал звук. не с наушник ليرجع يبنى ميكروفون ما يات ميكروفون سوق ويار что доходит еще до цельч
Видать, он через систему. Телеграм, ты ахкияцу, келю сенсой. Это, походу, Telegram у меня со всей системы берет весь общий звук вместе. У меня что, видео у меня отдельно идет на отдельный выход звук. А игра у меня отдельно идет. Все равно он их объединил как-то. Телеграмма и видеочат латинская, на телефонный звонок вел режим переходить между слушай шейрики полностью под свой контроль, еще звуки, микрофон мусума. Может быть, я, да, мне пока Telegram сеттинг, что хазу يسو и звук мой был бешится. Дик дош эл. Это на ее аж вот я должен моды. Обычно تعال лет махоли. Позвони, нава ситуация с видео, видит, чувствую, много, снегу, заказ, не на я. Hiç servis kılınık bu ya. O video ya. Tavada? Yok, sonuçta hezar da. Da. الخبر شديد شو قوات سرم سنگ روج فيديو تاع قوات Не, قيد. перевод شمايت وياش. И перевод еще. Иллюминат. И вьючали ок видео тахил вьюца. شا فيديو داخل ويت. Цасом кёртен диком цал Египте вах. И камел что сега. Дурак. Нет, что бьешь по-английски, нормально, цен английский был, а это, я думал, минимум в Америке сидит, он бада где за. Sunt حال حاجة شانا информации جبت شو على نوري صوت أول ماس. Да, самая миролюбивая религия. Египет имеется статья за оскорбление чувств верующих. Чига кайраш, братья мусульмане, партии, что ты вообще чах, белориш. Комментарий, юж хазы. Прикол, макеты, сонах, цауязеш. Я атеист, когда мой друг пытался влезть в мою голову с агитацией ислама, я ответил ему, что Аллах запечатал мое сердце, и я кефир не по своей воле. Отмазался. Пользовали 12 тысяч маджахедов и шариат تعلن второй версии. И текст yazın شوي ناقص طوي طبعا بالرجال إذا عم يزن شو كويس إنسان يشتهي تاني مو مستخدم. Мусор фук было. Это маркетинговый секрет, это мы не выдаем. Там деньги замешаны, авторские права. Если он был пресса, он приход пришпес, еще любит. Еще операции, не все тут чай, не чай, я. Это صحبة ديشول طبيعي شو كويس نوع يسوي كوجا ناخوش عمل ده شو يشد ولا
Відчуваю, да. Иногда свободу еще лама по лезе говоря, канал тыкми он, чуваю он, последний ссылки он, что-то по сайте, ну, из YouTube канал,